하나님 감사합니다. Господь Бог, благодарим Тебя. 지옥 형벌을 받아 마땅한 저희들 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что мы были достойны наказания в аду, но Ты, Господь, искупил нас и даешь нам жить, уповая на Царство Твое Небесное. 하나님의 자녀로 삼아 주셨을 뿐만 아니라 이 땅에서도 주님의 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, что Ты не только принял нас как чад Твоих детей Божьих, но и сделал нас причастниками Церкви на этой земле. 주님 다시 만나는 그날까지 말씀에 순종함으로써 하나님께 영광을 돌리는 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. И веди нас, Господь, чтобы мы были послушаны Слову Твоему, Господь, и могли тем самым прославить Тебя. 육신의 연약함으로 말미암아서 죄와 시험에 들지 아니하도록 또한 저희들 보호하여 И 주시옵소서. также храни нас, Господь, от всяких искушений, от всяких согрешений, поскольку наша плоть еще слаба. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, что Ты собираешь нас в воскресенье в этом месте здесь. 주님이 우리 가운데 함께 하시고 또 저희에게 필요한 말씀과 풍성한 교제로 주님을 드러내 주시옵소서. И дай нам, Господь, чтобы мы сегодня внимали Слову Твоему, и особенно через общение, через Слово, мы являли Тебя вполне, Господь. 이 시간 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 교회와 주님의 말씀을 더욱더 사모하는 심령으로 변화시켜 주시옵소서. И помни, Господь, наших братьев и сестер, которые по разным причинам не смогли прийти сегодня сюда. Дай им, Господь, вот это искреннее сердце, желание, чтобы они стремились к Слову Твоему Божьему. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. И также пребывай, Господь, с нашими церквами, расположенными в разных местах, восполняя их также Словом, подкрепляя их. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하시고 역사하여 주시옵소서. И просим, чтобы Духом Святым Ты руководил нами и действовал среди нас. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И во имя искупившего ныне живого Господа нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 예, 성경 찾겠습니다. Давайте откроем Писание. 누가복음 23장입니다. Это Евангелие от Луки, 23 глава. 누가복음 23장 39절에서 43절까지입니다. 23 глава Евангелия от Луки с 39 по 43 стихи, страница 97, с 39 стиха по 43. Читаем с 39 стиха. Один из повешенных злодеев злословил его и говорил: «Если ты Христос, спаси себя и нас». Другой же, напротив, унимал его и говорил: «Или ты не боишься Бога, когда и сам осужден на то же? И мы осуждены справедливо, потому что достойно по делам нашим приняли, а он ничего худого не сделал». И сказал Иисусу: «Помяни меня, Господи, когда придешь в Царствие Твое». И сказал ему Иисус: «Истинно говорю тебе, ныне же будешь со мною в раю». 우리 지난 두 주간에 욥기에 대해서 함께 상고해 봤습니다. Вот два воскресенья мы вместе рассматривали, изучали книгу Иова. 다 못한 얘기가 있는데 기회가 닿으면 다음에 또 욥기에 대해서 조금 말씀드리도록 하겠습니다. Я не все смог сказать по этой книге, но будет, если возможность, в следующий раз я опять затрону данную книгу. 이제 세상 사람들은 예수님이 탄생하신 날이라고 교회부터 시작해서 온 세계가 떠들썩 갈 겁니다. А люди в этом мире, включая и церковь, сейчас находятся в таком волнительном преддверии встречи Рождества Христова. 예수님의 십자가의 구속이 없다면 탄생은 아무런 의미도 없는 거예요. Но если нет искупительной жертвы Иисуса Христа и нету креста Его, тогда вот это Рождество не имеет никакого значения, смысла. 예수님이 육체를 입고 이 세상에 오신 것은 십자가로 나아가기 위한 거예요. И то, что Иисус пришел на эту землю, родился, Он в теле пришел в эту землю, для того, чтобы в итоге идти ко Христу. 그래서 십자가가 없는 탄생은 전혀 의미가 없는 거죠. То есть Рождество без креста не имеет никакого смысла, так ведь? 교회가 가장 기뻐해야 되는 것은 예수님의 탄생이 아니고
예수님의 죽음과 부활입니다. И больше всего церковь должна радоваться не Рождеству, а радоваться должна смерти Его и воскресению. 그래서 성경의 중심이 무엇인지, Поэтому что же является сутью Библии? 교회가 관심을 가져야 되는 것이 무엇인가 하는 것들을 분명하게 알고 하루하루 살아가는 게 필요하겠죠. И на что должна церковь обратить внимание? Об этом нужно точно знать хорошо и жить каждодневно. 그래서 우리는 이 시간에 예수님의 탄생보다는 예수님의 죽음에 대해서 생각을 해보고 그 죽음에 대해서 어떻게 반응했는가 하는 것들을 오늘 생각해 보려고 합니다. И поэтому сегодня мы будем говорить не о Рождестве, а будем больше говорить о Его смерти, какова была реакция людей на Его смерть. 오늘 본문에 한 사람이 나옵니다. И сегодня мы в основном тексте нашли одного человека, обнаруживаем. 성경은 그를 행악자라고 얘기를 했습니다. И Библия говорит о нем, что он был злостный преступник. 사람들이 이 십자가에 달린 이 강도를 생각할 때 굉장히 운이 좋은 사람일 거다 이렇게 생각할 거예요. Наверняка люди, думая об этом разбойнике, который висел рядом с Христом, думают, что ему очень-очень повезло. 평생에 악한 짓을 하다가 Что всю жизнь он занимался злостными делами. 죽음 직전에 예수 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔어요. И вот перед смертью он был, значит, буквально перед смертью он был распят вместе с Иисусом, висел по его сторону левую. 세상에서 아마 가장 운이 좋은 사람이라고 말할 수도 있겠지요. Но, может быть, в этом мире можно сказать, что он действительно самый такой удачливый человек, ему очень повезло. 과연 그럴까요? Но на самом деле так. 이 사람에게 하나님의 은혜가 임했거든요. Потому что дело в том, что к этому человеку пришла благодать. 이 사람은 가장 세상적인 관점에서 볼 때는 가장 운이 좋은 사람이라고 말할 수 있을 거예요. С точки зрения этого мира можно сказать, что он действительно самый удачливый человек. 그런데 성경의 관점에서 살펴보면 Но когда мы рассматриваем с точки зрения Библии, 비록 평생 악하게 살았지만 он всю жизнь прожил как злостный разбойник, 그가 예수님 앞에서 한 얘기들을 살펴보면 그는 대단한 믿음을 가진 사람이에요. но когда мы внимательно слушаем вот этот диалог, когда он говорил с Иисусом Христом, то мы видим, что он был крайне удивительным человеком, непростым человеком был. 믿음이 대단한 То есть у него 사람입니다. была особая вера была. 성경을 읽어보면 예수님이 돌아가실 때에 많은 사람들이 비난하고 조롱하고 예수님을 따르던 사람들도 도망갔지요. Когда мы читаем Библию, мы знаем, что когда Иисуса распинали на кресте, многие люди глумились, издевались над Ним, насмехались, и даже ученики Его разбежались. 십자가에 달린 두 강도도 예수님을 조롱했습니다. И вот эти два злодея, которые висели рядом с крестом, они ведь тоже издевались над 네가 만일 Христом. 하나님의 아들이거든 Когда говорили, если ты Сын Божий, 너도 여기서 뛰어내리고 우리도 구원해 보라고 조롱하잖아요. они же как насмехались, то ты тоже спустись и спаси себя и нас. 그런데 뜻밖에도 한 사람이 마음의 변화를 일으킵니다. Но вопреки всякому ожиданию, какая перемена происходит в душе одного человека. 적어도 그 사람은 예수님과 함께 6시간 동안 십자가 곁에 있었던 거예요. То есть немного более 6 часов этот человек находился рядом с Христом на кресте. 다른 사람들처럼 예수를 비난하고 조롱했던 그 사람이 갑자기 말을 멈춥니다. И вот этот человек, который вместе соучаствовал в издевательстве над Иисусом Христом, над смехательстве, да, он внезапно молчит уже. 그리고 예수를 주목하고 생각하기 시작한 То есть он 거예요. понемножку начинает молчать, внимательно следить за Христом и думает. 그리고 결국은 이 예수를 구세주로 받아들이고 그 믿음을 고백한 사건입니다. То есть в итоге он принимает Иисуса Христа как своего Спасителя, да, исповедуется в своей вере. 예수여 당신의 나라에 임하실 때에 나를 기억하소서. Говорит: Господи, помяни меня, когда придешь в Царствие Твое, 오늘 네가 나와 함께 낙원에 있으리라. и ныне же будешь со мной в раю. 성경에서 어떤 사람에게 이렇게 정확하게 천국에 대해서 보장해 준 사람이 있습니까? Есть в Библии человек, которому было вот так вот четко гарантировано Царство Небесное. 그 12 제자들에게조차도 이렇게 정확하게 말씀해 주신 적이 없어요. Даже вот эти 12 учеников его, они не были удостоены вот этого четкого слова, что они будут в раю. 오늘 네가 나와 함께 낙원에 있으리라. Ныне же будешь со мною в раю. 성경에 최초로 등장하는 그 낙원이 어디예요? Вот впервые, когда мы видим, то есть находим слово «рай» в Библии, в самом начале, где мы находим? 어딜까요? Где мы впервые сталкиваемся с этим словом?
창세기 3장 에덴 동산이에요. Это книга Бытие в 3 главе, когда рассматривается Эдемский сад. 에덴 동산이 낙원이었던 거예요. То есть Эдемский сад был раем. 그런데 아담과 하와의 범죄와 타락으로 말미암아서 그 낙원에서 쫓겨나게 된 거죠. Но из-за грехопадения Адама и Евы они были изгнаны из этого рая, да? 이것은 역사적인 사실입니다. И это было историческим фактом, на самом деле. 그런데 было. 주님은 십자가에 달린 한편 강도에게 오늘 네가 나와 함께 낙원에 있으리라. Но когда Иисус этому злодею, который висел рядом с ним, говорит, что ныне же будешь со мною в раю, 그 개인에게만 약속을 해주신 것이 아니고 получается, что не только ему одному он дает такое обещание, 아담이 잃어버린 그 낙원에 대해서 예수 그리스도께서 그 낙원을 회복하시겠다는 약속입니다. но здесь мы должны увидеть обещание, что Господь Иисус хочет восстановить вот тот утерянный рай, который был в этом Эдемском саду. 그래서 낙원에 대해서 분명한 말씀을 해주신 거예요. И поэтому он четко и ясно говорит о рае. 그럼에도 불구하고 많은 사람들이 이 행악자의 믿음에 대해서 의심합니다. Но тем не менее, многие люди почему-то подвергают сомнению, да, вот веру вот этого разбойника. 죽음을 눈앞에 두고 있기 때문에 물에 빠진 사람이 지푸라기라도 잡는 심정으로 그는 예수를 받아들였을 것이다. Что, мол, этот человек все равно находился перед смертью, да, и он хотел поймать хотя бы за соломинку, как утопающий держится за это. 과연 그에게 진정한 믿음이 있었을까? Но давайте рассмотрим, действительно, была ли у него настоящая вера. 의심의 눈초리를 보내는 사람들이 적지 않습니다. Потому что немало людей, которые все же сомневаются в его вере. 그런데 이 사람을 눈여겨 살펴보세요. Но давайте внимательно все же посмотрим на этого 그 человека. 믿음이 얼마나 참된지 우리는 여러 가지 증거들을 발견하게 될 겁니다. И когда мы будем рассматривать его на основе многих доказательств, поймем, что насколько была у него истинная вера. 그가 예수님께 하는 그 대답 속에서 우리와 똑같은 거듭난 사람들과 똑같은 믿음의 요소를 그가 다 가지고 있다는 사실을 발견하게 될 거예요. А дело в том, что в его ответах вы обнаружите вот именно вот те факторы, да, вот веры, которые есть также и у нас. 자, 여기 40절에 보면은 Вот в 40 стихе 자, 그가 이렇게 말합니다. он говорит так. 네가 똑같은 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐 그랬죠. Или ты не боишься Бога, когда и сам осужден на то же? 그는 하나님에 대해서 올바로 알고 있었습니다. То есть у него было правильное знание о Боге. 심판자이신 하나님, Он знает, что Бог есть судья. 모든 형벌보다 가장 두려워해야 될 분은 살아계신 하나님이라는 사실을 밝히고 있어요. И он тут показывает о том, что нужно более всяких наказаний, нужно бояться живого Бога, который есть судья. 이 세상 사람들이 참으로 두려워해야 되는 것이 뭘까요? Вот как вы думаете, что люди в этом мире должны больше всего бояться? 사람들은 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 무엇을 입을까 염려합니다. Вот люди беспокоятся, что поесть, что попить, во что одеться. 그런데 정말로 사람이 염려해야 되는 것이 뭐죠? Но на самом деле, о чем больше всего люди должны беспокоиться? 모든 사람이 한 사람도 예외 없이 하나님의 심판대 앞에 서야 된다는 사실이에요. Здесь имеется в виду тот факт, что все люди, без исключения, когда-то должны стоять перед судом Божьим. 이것이 사람이 가져야 되는 진정한 두려움입니다. Вот это и есть вот настоящий вот страх, который должен быть у каждого человека. 이러한 두려움을 갖는 자가 하나님께로부터 은혜를 받을 수 있는 거예요. Вот как раз тот, кто имеет вот такую боязнь, да, он может стоять перед Богом. 우리 사람의 두려움의 핵심은 언젠가 우리는 하나님의 심판대 앞에 선다는 사실입니다. И суть нашей боязни заключается в том, что когда-то каждый из нас предстанет перед судом Божьим. 몸을 죽이고 더 하지 못하는 자를 두려워하지 말고 몸과 영혼을 지옥에 멸하시는 자를 두려워하라. Бойтесь не тех, которые могут убить только тело ваше, но бойтесь того, который может убить и душу, и тело. 그런데 이 강도는 바로 그 하나님을 두려워하고 있는 거예요. Но вот как раз этот разбойник боялся именно такого Бога. 그리고 다른 편 강도에게 네가 똑같이 정죄를 받고도 어찌하여 하나님을 두려워하지 않느냐? И своему напарнику говорит, ведь мы же осуждены справедливо, и мы достойны по делам нашим приняли, отчего ж ты не боишься? 그래서 이 강도는 하나님 앞에서 사람이 진정으로 두려워해야 될 것이 무엇인지를 명확하게 알고 있었던 거예요. Этот разбойник четко знал, да, вот чего же больше всего человек должен бояться? 이것이
성도들의 특징입니다. И это особенность любого христианина. 하나님을 믿어요. Он верует в Бога, 그리고 하나님의 사랑도 마음속에서 알아요. и он в сердце своем знает, что такое любовь Божья. 그 사람의 마음속에는 하나님에 대한 경건한 두려움이 자리 잡고 있는 거에 맞습니다. И верно будет, если в его сердце, в сердце этого человека будет вот эта благочестивая боязнь по отношению к Богу. 이 강도는 십자가에 달릴 만큼 악하게 살았지만 Этот разбойник действительно, он был достоин того, чтобы быть распятым, поскольку у него жизнь была ужасная. зло. 죽음을 앞두고 마지막 순간에 예수님을 만나서 영적인 지각이, 영적인 눈이 열려버린 거예요. Но дело в том, что перед смертью, когда он встречается с Иисусом Христом, у него открывается вот это вот духовное восприятие, ощущение Христа. 사람이 죽는 것보다 더 두려운 일이 있다는 거 아십니까? Вы знаете, что знаете ли вы, что у человека есть самое страшное, это он боится смерти. 이 강도는 그걸 알았어요. И вот как раз разбойник это понимал. 지금 내가 십자가에서 죽는 것보다 더 두려운 것은 하나님의 심판대라는 사실을 안 거예요. Он знал, что более страшно, чем смерть на самом деле, есть то, что он предстанет перед судом Божьим. 이것은 영원한 두려움이었던 겁니다. И это было очень вечно как-то какой-то страх был у него. 이 세상에 한 번 태어난 사람은 반드시 죽습니다. А дело в том, что рожденный на этой земле каждый человек непременно когда-то должен умереть. 물이 높은 곳에서 아래로 흐르는 것처럼 И так же, как вода течет сверху вниз, 사람이 죽는다는 것은 진리예요. и то, что человек когда-то умрет, это просто истина. 그런데 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있다고 하나님께서 Но 말씀하셨습니다. Господь говорит, что однажды положен человеку умереть, а потом суд. 그래서 사람은 결국 하나님의 심판대 앞에 서는데 Итак, человек в итоге должен предстать перед судом Божьим. 성경에 두 종류의 심판대가 있는 거예요. Но в Библии говорится о том, что есть два суда, два судилища будут. 거듭난 사람들이 서야 하는 그리스도의 심판대가 있고 Это судилище Христово, перед которым предстанут уже рожденные свыше 거듭나지 люди. 못한 사람들이 반드시 서야 하는 백보자 심판대가 있는 거예요. А кто не родился свыше, предстанет непременно перед судом Божьим, это перед белым престолом Божьим. 그리스도의 심판대는 상을 받는 심판입니다. А судилище Христово будет заключаться в том, что там будет решаться вопрос о наградах, получении 요한계시록 наград. 20장에 있는 그 백보자 심판대는 벌을 결정하는 심판이에요. А вот тот суд, который описан перед белым престолом Божьим, описан в Откровении 20 главе, этот суд связан с 이 наказанием. 두 심판 사이에는 1000년 정도의 시간 간격이 있습니다. И между этими двумя судилищами есть вот этот промежуток времени длиной 1000 лет. 이렇게 자세하게 이 강도가 알지는 못했을지라도 Конечно, об этих деталях не знал этот разбойник, 그는 자신이 죽는 것보다 하나님의 그 심판대 앞에 서는 것에 대한 두려움을 가지고 있었다는 но, 거예요. наверное, у него, чем вот эта сама смерть, больше его страшило то, что он предстанет перед судом Божьим. 잠깐만 죽음에 대해서 생각해 볼 필요가 있어요. Наверное, нам тоже стоит вот кратко подумать о смерти. 사람들은 죽음에 대한 두려움이 있습니다. Да, у людей есть страх перед смертью. 그런데 그 죽음에 대한 두려움을 어떻게 표현합니까? Но как мы выражаем свой страх перед смертью? 자신의 죽음에 대해서 사람은 오래 생각하지 못해요. Дело в том, что человек о своей смерти долго не сможет 그래서 задуматься. 죽음에 대해서 아예 말하지 않는 방법이 있어요. И поэтому мы стараемся лучше не говорить о смерти своей. 정직하게 죽음을 대면하지 않는 거예요. И как бы честно, он не хочет предстать перед лицом смерти. 자기의 죽음 앞에 정직하게 서지 않는 사람은 결코 그 죽음의 문제를 해결할 길이 없을 거예요. Но человек, который не может честно предстать, да, перед вопросом своей смерти, да, он не может решить этот вопрос, что же будет после смерти. 거듭나지 아니한 사람의 특징, То есть особенность нерожденного свыше 죽음을 человека. 어떻게 보느냐 하는 거 보면 알아요. Вот когда посмотришь, как он относится к вопросу смерти, тогда видно, что он нерожденный. 히브리서 2장 15절에 보면은 Евреям во 2 главе 한번 15 찾아볼까요? стихе. 본문 잡아두시고 Оставьте 찾아봅시다. закладку на основном тексте. Давайте найдем 2장 послание 15절입니다. к евреям, 2 глава, 15 стих. Страница 264. К евреям, 2 глава, стих 15. «Избавить тех, которые от страха смерти через всю жизнь были подвержены рабству». 자, 죽기를 무서워하지요. То есть у них есть страх смерти.
너무나 무섭기 때문에 Из-за сильного страха 죽음에 대해서 생각조차 않는 거예요. человек даже не хочет задумываться о смерти. 그러니까 죽음 앞에서 용감한 게 아니라 두려워서 생각조차 안 하는 Не 거예요. то, что он так смело относится к смерти, он просто боится, поэтому даже думать не хочет. 그리고 일생의 이 죽음에 매여서 종로로 타는 것이 인생입니다. И вся жизнь направлена на то, что он является как бы рабом этой смерти. 이 죽음의 두려움에서 벗어나는 길이 А 있는데 ведь есть путь, да, как избавиться от этого страха смерти. 회개하고 복음을 믿을 때 Вот когда мы покаемся, уверуем в Евангелие, 거듭날 때에 то есть когда идет рождение свыше от 그는 Бога, 죄 용서뿐만 아니라 죽음에 대한 두려움에서 해방이 되는 거예요. он не только получает прощение грехов, но освобождается от страха смерти. 오해하지 마세요. Давайте не будем заблуждаться. 내가 тут. 그리스도인이니까 죽을 때 안 두렵다고 말하는 게 아닙니다. Я не говорю о том, что если я христианин, я не буду бояться перед смертью. 사람들은 죽어본 경험이 없잖아요. Ведь человек же не умирал в своей жизни. 무엇이든지 처음 경험할 때는 두려운 게 Вот когда, 맞아요. это верно, когда мы первый раз что-то испытываем, да, и будет страшно. 그래서 그리스도인일지라도 죽음 자체가 두려울 수는 있어요. Даже если он христианин, все равно он может бояться смерти. 그런데 죽음이 두렵지 않다는 건 무슨 말이죠? Но когда мы говорим, что нет страха смерти, что означает? 죽음 이후에 영원한 운명에 대해서 아무런 두려움이 없다는 얘기입니다. Имеется в виду, что нет уже страха насчет вопроса вечной жизни после смерти. 자신의 영원한 운명이 어떻게 될 것을 알고 있기 때문에 Он прекрасно знает, какова будет его судьба в вечности. 죽음 자체는 두려울 수 있지만 Он может бояться самой смерти, вот когда умирать, да? 죽음 이후에 영원한 자신의 운명에 대해서는 아무런 두려움이 없는 게 맞습니다. Но это будет верно, если он не будет иметь страха перед вопросом вечности его, да? 자신의 죽음을 생각해 보면 И когда человек думает о смерти, 마치 캄캄한 하늘에 캄캄한 어두움 가운데 있는 그 하늘을 바라보는 것하고 같을 거예요. это равносильно тому, что он находится во мраке каком-то, да, и смотрит на небо. 숨이 막혀서 더 이상 자신의 죽음에 대해서 생각할 수 없는 거예요. Ему не хватает дыхания, он не может дышать и больше уже не хочет задумываться о 그런데 смерти. 사람이 거듭나면 Но когда человек рождается свыше, 자신의 죽음에 대해서 평안할 수 있다는 он 거예요. может спокойно уже рассуждать о своей смерти. 이것이 예수 그리스도의 십자가로 말미암아서 이루어진 사실이에요. Это тот факт, который достигнут был благодаря смерти Иисуса Христа на кресте. 그런데 거듭나지 아니한 사람은 Но еще кто не родился свыше, 죽음에 매여서 일생의 종로로 타게 돼 있는 거예요. то есть он привязан к этой смерти, да и всю жизнь он раболепствует перед смертью. 가장 두려운 게 뭐예요? И самое страшное для него что? 죽는 거예요. Это умереть. 근데 진짜 두려워해야 될 건 죽는 게 아니에요. Но на самом деле мы должны бояться не смерти, 하나님의 심판대 앞에 선다는 사실이 더 두려운 거예요. более мы должны страшиться того факта, что мы предстанем после смерти перед судом Божьим. 반대로 그리스도인들에게 죽음은 어떤 대상일까요? Хорошо, вот напротив, для христиан смерть что из себя представляет? 죽음은 우리가 두려워해야 할 대상이 아닙니다. То есть имейте в виду, что смерть не является объектом нашего страха, не должна быть. 그런 Не 얘기 должно быть. 들어보셨어요? Вы слышали об этом? 그리스도인에게 죽음은 Что для христиан смерть 기쁨의 대상이다. является объектом радости. 여러분 그러세요? У вас это происходит? 여러분 죽음이라는 것은 그리스도인의 기쁨의 대상이에요. 슬픔의 대상이 아니란 Действительно, 말이에요. я хочу сказать, что для христиан смерть является объектом радости, но не печали и горя. 성경이 우리에게 말하는 것이 무엇입니까? Вот что же Библия об этом говорит нам? 죽음이 우리에게 유익이 될 것이라고 강력하게 말하고 있지 Ведь 않습니까? разве не говорится там очень строго, да, или сильно, что смерть для нас это приобретение? 이것이 참된 그리스도인의 증거가 되는 거예요. Это является доказательством того, что ты истинный христианин. 성경의 그리스도인들을 보세요. Вот посмотрите на христиан из Библии. 그들은 죽는 것이 유익할 것이라는 확신을 가지고 있어요. Вот у них была уверенность, что смерть это для них приобретение. 빌립보서 1장 Давайте 21절입니다. откроем послание филиппийцам, 1 глава, 20 стих. Филиппийцам, глава 1, стих 20. 빌립보서 Страница 1장 21절입니다. 21 стих. Страница 240. 21 стих. «Ибо для меня жизнь Христос и смерть приобретение». 내게 사는 것이 그리스도니 죽는 것도 유익함이라. Ибо для меня жизнь Христос и смерть – это приобретение, то есть польза. 죽는 것이 유익하다고 사도 바울은 말하고 있는 거예요. Апостол Павел говорит, что смерть для него – это полезно, это приобретает он 가끔 그런 что-то. 얘기 드리지만 Я иногда говорю об этом. 내가 육체를 가지고 이 세상에서 살 때에 하나님이 내게 주실 수 있는 마지막 선물이 죽음인 거예요. Я говорю, что когда живу во плоти на этой земле, последний подарок, который может Господь дать мне – это смерть.
이 죽음의 문을 넘어가면 Когда мы переходим за порог смерти, 영원히 하나님과 함께 하는 거예요. мы будем же вечно с Богом нашим. 그것보다 복된 것은 없는 Ну 겁니다. где еще найдешь больше благословений, 그래서 чем это? 그리스도인에게는 죽음도 유익하고 죽음도 기쁨이라는 거예요. И поэтому для христиан смерть является приобретением и также является радостью. 우리는 물어봐야 됩니다. Но мы 자신에게. должны спросить каждый себя, 나에게 이와 같은 기쁨이 있는가? есть ли у меня вот подобная радость? 그리스도인은 이게 분명하게 있습니다. У христианин это явно должно быть. 마음에 У христиан. 평안이 있고 참된 안식이 있습니다. Когда в душе есть вот эта радость, есть покой, то есть мир и 그래서 покой. 이 십자가에 달린 이 강도는 Вот это разбойник, висевший на кресте, 하나님에 대해서 올바로 알고 있었다는 거예요. он все же правильно понимал о Боге. 자, 그다음에 두 번째로 И второе, 그는 하나님만 올바로 알고 있었던 게 아니에요. он не только правильно знал о Боге, 자기가 누구인지도 정확하게 알고 но он 있었어요. прекрасно знал о своем статусе, кто он. 본문 41절 보시면은 Посмотрим 41 стих основного главного текста нашего. 우리는 우리의 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이니 이에 당연하거니와. И мы осуждены справедливо, потому что достойно по делам нашим приняли. 자, Достойное. 자기는 합당한 보응을 받고 있다고 얘기하죠. То есть он говорит, что достойное возмездие он сейчас получает. 세상에서 가장 어려운 일 중에 하나는 Ведь самым трудным в этой жизни, в этом мире является, 자기 자신을 정직하게 바라보는 거예요. это когда вот честно взглянуть на себя. 이건 쉽지 않습니다. Это нелегко. 왜 사람은 본성이 타락했기 때문에 Почему? Потому что у человека вот это есть испорчена натура, да? 그래도 자기가 природа. 괜찮은 사람이라고 생각하는 쪽으로 길들여져 있어요. Но все равно мы привыкли думать, все же мы более-менее хорошие люди. 그래서 교회 안에서도 자기가 해야 될 간증거리도 많이 있고요. И когда в церкви вот много о чем свидетельствуют, 하나님의 은혜에 대해서 입에 달고 말하면서 살아가는 사람도 있어요. есть люди, которые буквально на устах без конца говорят о благодати Божией, какую благодать получают. 여러 가지 부정적인 것은 다 거둬버리고 Но все почему-то вот отрицательно, негативно, вот эту сторону отложили все мы. 자신의 어떤 긍정적인 모습을 가지고 자기를 판단을 하는 И 거예요. хочется говорить на основе о чем-то положительном, да, чтобы более-менее выглядели перед людьми. 이런 사람들은 아직도 자기가 하나님 앞에서 어떤 존재인지 알지 못해요. То есть эти люди до сих пор не знают, кто они на самом деле перед Богом. 그러니까 부드럽고 깨어진 마음을 가질 수가 없는 거예요, 하나님 И 앞에서. тогда этот человек не может иметь вот такое плотяное, сокрушенное, сломленное сердце. 사람들이 자신을 죄인이라고 말합니다. Да, люди говорят, что они являются 그런데 грешниками. 죄인의 가장 큰 문제가 뭘까요? Но как вы думаете, какова основная проблема, связанная с 자신을 грешником? 죄인이라고 하지만 Он будет говорить, что он грешник, 자기가 전적으로 잘못했다고 인정하지 않아요. но он не признает, что он полностью со всех сторон был неправ. 나는 100% 잘못했다고 말하지 않습니다. Он не может сказать, что он на 100% неправ. 맞죠? Верно ведь? 여러분 자신이 100% 잘못했다고 생각하십니까? Если среди вас тот, кто считает, что он на 100% бывает неправ, на 100%. 사람 앞에서 말고요, 하나님 앞에서 Я не говорю перед людьми, чтобы он так мог сказать, а перед Богом. 살펴보세요. 생각해 보세요. Вот подумайте, порассуждайте. 언제나 다른 사람 탓을 합니다. 무언가 문제가 Почему-то, 생겼을 때. когда возникают какие-то проблемы, мы начинаем обвинять других. 그죠? Да? 이게 아담의 후손이라는 증거예요. Это доказательство того, что мы являемся потомками Адама. 자기의 잘못이라는 것이 분명하게 드러나면 Вот когда явно будет видно то, что я что-то не то сделал, я не прав, 어디로 도망가죠? а куда мы тут же бежим? 나만 그런 것이 아니라 모든 사람이 그렇지 않느냐고 관점을 돌려놓는 거예요. А мы тоже взор обращаем и на других людей, мол, не только я, но все люди вот так живут. 사람은 자기 자신을 합리화하는데 아주 뛰어난 존재입니다. То человек очень выдающийся в этом плане, когда он всегда себя оправдывает. 아담이 선악과를 먹고서 하나님께 뭐라고 대답했어요? Вот помните, когда Адам съел вот это запретный плод, да, что он сказал Богу? 하나님이 주셔서 나와 함께 하게 하신 그 여자가 실과를 내가 주어서 먹었다는 거예요. Он говорит о том, что вот та женщина, которую ты дал мне, она дала мне плод, и я съел. 남편과 혹은 아내와 스포르, Вот когда 논쟁, происходит, 다퉈보신 적 있어요? вы спорили между супругами, был ли у вас спор в вашей жизни? 근데 누구 탓이에요 항상? Но часто кого мы виним тут? 왜 우리는 다투죠? На кого мы возлагаем вину? Почему мы спорим?
항상 상대방 탓이에요. Потому что считаем, что всегда виноват тот или та. 이게 사람의 진짜 모습이거든요. Но это как раз истинный облик человека. 아무리 귀한 자식이라도 Вот даже самый драгоценный ребенок твой, 부모인 나하고 부딪히면은 если когда идет, значит, конфликт между родителями и 누구 детьми, 탓이에요? чья вина тут сразу? 그 자식 탓이에요. Мы возлагаем вину на детей. 그러죠? Так ведь? 항상 우리 손가락은요 상대방을 가리켜요. То есть всегда наш палец указывает на оппонента нашего. 나머지 손가락이 자기를 가리킨다는 거 모르고 А он не 있잖아요. понимает, 지금. что остальные пальцы же на нас указывают. 부모들이 그래요. Вот родители так 우리 поступают. 사이에서 어떻게 저런 자식이 И 태어났을까? думают, ну как в нашей семье мог родиться такое дитё? 그 자식 탓이에요, 자기 탓이에요, 그게. Но чья же вина тут? Ребенка, 자식이 либо 그렇게 태어난 거는 родителей? 부모 탓이죠. Ну то, что ребенок таким родился, это же родители виноваты. 이와 같이 아담의 후손들은요. То же самое, вот эти потомки Адама. 자기가 전적으로 잘못했다는 걸 인정하는 것이 굉장히 어렵습니다. Вот очень сложно им бывает признать, что они на 100% со всех сторон, они не правы. 그런데 이 강도가 한 말을 들어보세요. Но давайте послушаем, как говорит этот разбойник. 우리는 우리가 행한 일에 상당한 보응을 받고 있다. Он говорит, что мы как раз достойны приняли по делам нашим. 최초의 살인을 했던 가인은 뭐라고 А 했어요? вот первый убийца на этой земле, человек-убийца Каин, что он говорит? 하나님이 창세기 4장에 보면은 하나님이 내게 주신 벌은 너무 중합니다. 너무 큽니다. Бытие 4 главе 13 стихе он говорит, что наказание, которое ты даешь, оно более, что невозможно вынести это наказание. 감옥에 있는 사람들에게 물어보세요. Вот спросите заключенных в тюрьмах. 10중 8구는 자기가 받고 있는 벌이 너무 과하다고 생각할 거예요. Скорее всего, они все скажут, что наказание было слишком тяжелым для них, то есть несправедливо. 이 강도처럼 내가 벌을 받는 것이 너무나 마땅하다고 말하는 사람 드물어요. Очень редко найдется таких людей, вот как этот разбойник, который говорит, что мы достойно ведь принимаем наказание. 누가 이렇게 말할 수 있어요? А кто может такие слова сказать? 자신이 하나님 앞에서 죄인이라는 사실을 깨닫는 사람이 무너지고 깨어진 마음이어야만 가능한 거예요, 이게. Человек, который понимает, что он является грешником перед Богом, когда имеет вот такое сокрушенное, сломленное сердце перед Ним. 참된 믿음은 자기가 다른 사람보다 낫거나 훌륭하다고 절대로 평가하지 않습니다. Если есть настоящая вера у человека, да он никогда не будет превозносить себя над другими, что он замечательный, давать себе такую оценку. 바리새인의 특징이 뭐예요? Ведь особенность фарисеев заключалась в чем? 자기를 다른 사람과 구별하는 거예요. То есть, когда они отделяли себя от других людей. 자신은 그래도 다른 사람보다 더 낫다, 경건하다고 말하는 То есть 거예요. они показывали, считали, что все же они, в отличие от других людей, являются более добропорядочными, лучше. 이것이 올바른 믿음을 갖지 않은 사람들의 일반적인 태도입니다. Это, как правило, вот такое отношение имеют люди, не имеющие истинной веры. 그런데 성도들은요, А вот насчет святых верующих 자기를 людей, 살펴보면서 когда оглядываемся на себя, 자기가 얼마나 악한 죄인인지 알아요. мы знаем, насколько мы нечестивы грешники, 얼마나 부패한 본성을 지녔는지 알아요. насколько мы вот эту падшую натуру, природу мы имеем, мы знаем. 쉽게 얘기하면 Если попроще сказать, 저는 제가 아는 것보다 더 나쁜 사람인 거예요. вы знаете, чем я знаю себя, на самом деле я еще хуже. 여러분은 어떠세요? А как насчет вас? 그런데 이것은 거듭난 그리스도인만 아는 거예요. Но об этом могут знать только рожденные свыше от Бога христиане. 사도 바울 보세요. Посмотрите на апостола 사도 Павла. 바울이 마지막에 무슨 얘기합니까? 죽기 전에. Вот буквально перед смертью апостол Павел что говорит о себе? 자신이 자신의 죄인됨이 얼마나 심각한 것인지 점점 더 깊이 알아가는 것이 신앙의 성숙입니다. Вы знаете, вот показателем зрелости веры является то, что насколько он, чем дольше живет, тем большим является грешником перед 자신을 Богом. 사도라고 부름을 입을 수 없는 사람이라고 얘기를 Он 했어요. говорит, что он даже недостоин называть себя апостолом. 사도 중에서도 작은 자라고 했어요. 작은 자. Он говорит, что он наименьший из апостолов. 그리고 그 다음에 시간 좀 지나니까요. А потом, по прошествии времени, 성도 중에서 지극히 작은 자보다 더 작은 나라고 얘기를 했어요. он говорит, что он наименьший из святых, из 죽기 직전에 верующих. 자신에 대해서 뭐라 그래요? И буквально перед смертью, что он говорит? 나는 죄인 중에 괴수라고 얘기를 Он 했어요. говорит, что я сам, из которых я первый из грешников. 참된 그리스도인의 자기 인식, 자기를 어떻게 하느냐? 죄와 관련해서 Вот в связи с грехом, да, вот насчет своей веры, да, вот как мы должны осознавать истинно?
점점 더 что 자기가 я- 얼마나 죄인인가를 깊이 알아가는 게 맞아요. Это будет верно, когда я все глубже буду осознавать, насколько я грешник. 그 사람이 실제로 외적으로 더 경건하게 사는 거예요. И на самом деле, на практике, да, вот внешне он будет жить более благочестивой жизнью. 내가 정상적인 그리스도인의 마음을 가지고 있는지 알아보려면 И если я хочу узнать, имею ли я вот эту нормальную эту христианскую душу, 자기가 생각하는 것보다 훨씬 내가 더 큰 죄인이라는 걸 알게 되는 거고 когда я познаю, что вот чем я думал, что на самом деле я еще больше грешник. 내 이 부패한 본성이 매우 심각하구나라는 것을 더 깊이 알아가는 과정이에요. Это процесс, 내적으로. когда еще больше я внутренне осознаю, да, что еще я больше грешник перед Богом. 이것이 성도의 특징인데 Это особенность, присущая христианам. 이 강도가 그와 같은 믿음을 가진 И 거예요. вот как раз у этого разбойника была ведь подобная же вера. 내가 벌을 받는 것은 이건 너무나 당연한 것이다. Он говорит, то, что я прохожу наказание, это слишком уже 내가 합당한 벌을 естественно. 받고 있는 것이다. 그 말이 뭐예요? Я получаю достойное наказание. Что он имел в виду? 내가 행한 것보다 벌은 더 적습니다. 지금 이렇게 말하고 Он 있는 имеет в 거예요. виду, что на самом деле получаю меньше наказаний, чем я достоин за свои 그래서 자기가 злодеяния. 하나님 앞에서 어떠한 존재인지를 정확하게 알고 И 있어요. поэтому прекрасно он понимает, да, он кем является перед Богом. 그런데 세 번째로 И вот третье. 이 사람은 Это- 예수 그리스도에 대해서도 올바로 알고 있어요. Он хорошо понимал также и хорошо знал об Иисусе Христе также. 41절 마지막에 보면은 본문 В конце 41 стиха он говорит, 이 사람의 행한 것은 옳지 않은 것이 없느니라. а он ничего худого не сделал. 하나님을 올바로 아는 거 중요해요. Да, это важно, знать хорошо, правильно о Боге. 하나님 앞에서 내가 누구인가 자신을 아는 거 중요해요. Очень важно перед Богом знать, кто я, знать хорошо себя перед 그런데 всем этим 충분하지 Богом. 않아요. Но этого еще недостаточно. 한 가지 지식이 더 더해져야 되는 То 거예요. требуется, чтобы прибавилось еще одно знание. 예수 그리스도를 아는 지식입니다. Это знание об Иисусе Христе. 그 지식까지 있어야만 비로소 온전한 믿음이라고 말할 수 있는 Вот когда 겁니다. будет еще знание об Иисусе Христе, тогда впервые можете сказать, что у вас совершенная вера. 자신의 죄와 허물을 아무리 잘 볼 수 있다고 할지라도 Даже если человек может хорошо рассматривать в себе вот эти согрешения, грехи свои, 예수 그리스도를 올바로 알지 но 못하면 если он не будет правильно иметь знание об Иисусе Христе, 오직 그 지식을 가져야만 но он должен иметь как раз это знание, 죄의 용서가 무엇인지 올바로 и 이해해요. тогда он правильно поймет, в чем заключается прощение его грехов. 그리고 자신이 지옥에서 해방되었다는 것을 분명하게 알게 돼요. И будет четко знать, что он имеет теперь освобождение от наказания в аду. 그리스도인의 자유가 무엇인지를 알게 되는 거예요. Он будет знать, в чем заключается свобода христианина. 그리고 그 그리스도인이 하나님 앞에서 얼마나 존귀한 존재인가를 알게 되는 И он 거예요. будет знать теперь, христианин, насколько ценен в глазах Бога. 여러분 그리스도인의 자유라는 게 무슨 말이에요? Вот когда я говорю, в чем смысл вот этих слов, вот этой фразы «свобода христианина»? 세상에서 말하는 그 자유하고 다른 겁니다. 그걸 말하는 게 Я не 아니에요. говорю о той свободе, о которой говорят в этом мире. Это совершенно 그리스도인의 разное. 자유라는 것은 Когда я говорю о свободе христианина, 죄의 형벌인 지옥으로부터의 자유를 말하는 거예요. я имею в виду, что он освобожден от наказания за грехи свои, от наказания в аду. 구원받았으니까 내 마음대로 살아도 된다는 얘기가 절대 아니에요. Это абсолютно не говорит о том, что если я получил спасение, теперь буду жить свободно, как я хочу. 죄의 형벌인 지옥으로부터 해방을 Он 얻었고 получил освобождение от греха, от 이제 наказания в аду 하나님의 말씀대로 뜻대로 살아갈 자유를 말하는 за 거예요. грехи, и теперь имеет, значит, свободу полностью жить в Слове Божьем. 가장 악한 사람 중에 한 부류는 Вот есть такая категория людей, самых злостных. 예수 그리스도의 구속을 믿습니다. 그러고 나서요. После того, как говорят, что они веруют в искупительную жертву Христа, 예수 그리스도를 닮아가는 길을 가지 않는 거예요. они не идут по пути, чтобы уподабливаться Иисусу Христу. 천국 가게 됐으니까 자기 생각대로 자기 마음대로 사는 거예요. Они считают, что если они попадают в Царство Небесное, можно жить, как я хочу, как заблагорассудится. 행함이 없는 믿음은 죽은 것이라. Но ведь вера без дел мертва. 예수 그리스도의 십자가를 1000번, 10,000번 얘기해도 Даже 10 тысяч раз будет говорить о кресте Иисуса Христа, 그 사람의 행동은 무엇을 가리키고 있습니까? но его дела и поступки о чем говорят? 정확하게 지옥 자식이라고 말하고 있는 거예요. Они явно говорят о том, что ты как раз есть дитё ада. 자, 강도가 고백하는 것에서 우리가 볼 수 있는 게 있어요. И далее мы можем усмотреть как раз в исповеди этого разбойника, 이 사람이 행한 것은 옳지 않은 것이 하나도 없다. когда он сказал, что он ничего худого не сделал,
про Иисуса. 그는 예수님이 죄 없으신 분이라는 것을 안 거예요. То есть здесь он понимает, да, что Иисус безгрешен. 이 진리를 아는 것이 매우 중요합니다. И очень важно познать именно вот эту истину. 누가복음 23장 앞쪽에 보면은 Если посмотреть от Луки, значит, первой части, первой половине, 빌라도가 총독 빌라도가 там 예수님에게 죄가 없다는 얘기를 4번이나 하고 있어요. заметили вы, что вот этот наместник Понтий Пилат четыре раза говорит о том, что Иисус невинен. 이방인인 빌라도조차도 예수님이 죄가 없다고 4번이나 말을 하는 거예요. Если даже этот язычник Понтий Пилат 4 раза говорит о том, что в Иисусе нет греха, 그런데 문제는 더 이상 나아가지 않는 거예요. но проблема в том, что он дальше-то не пошел. 예수님이 죄 없다고 하는 것이 무슨 말인지를 전혀 이해를 못하고 있는 То 거예요. есть он сам точно не понимает, что означает слова, что в нем нет греха в Иисусе. 마태복음 27장에 빌라도의 아내가 말합니다. И помните, как в Евангелии от Матфея 27 главе жена Пилата говорит, 저 옳은 사람에게 아무 상관도 하지 마옵소서. он сказал, ничего не делай худого этому праведнику, она говорит 예수님을 팔았던 Понтию. 유다도 말합니다. И вот Иуда, который предал Иисуса, говорит, 내가 무죄한 자의 피를 팔았다. что я предал, то есть кровь невинного человека. 죄가 없다고 성경은 То есть то, что 거듭나지 아니한 사람들의 입을 통해서 반복적으로 증거하는 거예요. То есть несколько раз без конца Библия повторяет даже через людей, нерожденных свыше, о том, что Иисус безгрешен. 이건 강력한 증거입니다. Это является сильным доказательством. 교회 다니는 사람이 Вот если человек ходит в церковь, 예수님 죄가 없다. говорит, что Иисус безгрешен, 근데 교회 안 다니는 사람이 ну представляете, ну а вот человек, который не ходит в церковь, 예수님 죄가 없다. говорит, что Иисус безгрешен. 어떤 것이 더 강력한 증거가 Как вы 되겠어요? думаете, что является более сильным доказательством, в какой стороне? 안 믿는 사람이 예수님 죄 없다고 말하는 게 강력한 증거가 되는 거예요. Да, как раз когда неверующий Бога человек говорит, что Иисус безгрешен, в этом видим более сильное 그래서 доказательство. 예수님이 죄 없다고 하는 말을요, 이 안 믿는 자들이 하고 있는 거예요, 강력하게. Ну, смотрите, насколько сильно именно неверующие люди говорят о том, что Иисус безгрешен. 그리고 특별히 성경은 예수 그리스도가 죄 없다는 사실을 매우 강조하고 있어요. 매우. И особенно имейте в виду, что насколько очень сильно, да, подчеркивает Библия о том, что Иисус безгрешен, Он невинен. 이 사실이 왜 그렇게 중요하고 강조해야 될 진리입니까? Почему этот факт является вот такой истиной, о которой нужно без конца говорить и подчеркивать? 예수님은 십자가에 죄인처럼 달리셨지만 Да, Иисус был распят на кресте как грешник, 죄 없이 죽으신 거예요. но Он умер без греха, Он был безгрешным. 한편 강도는 С одной стороны, этот разбойник, 그에게는 죄가 없다. 이게 무슨 말이에요? когда говорит, что в нем нет греха, что он имел в виду? 그는 십자가에 예수님 곁에 달려 있으면서 무엇을 알게 된 걸까요? То есть, смотрите, когда он висел рядом с Христом, что он понял в итоге? 그에게 죄가 없다 그 말은 뭐냐면 Когда он говорит, что он ничего худого не сделал, 자기의 죄를 대신 짊어지고 죽으신 예수라고 지금 얘기를 하고 то есть 있는 он 거예요. признает, что это Иисус Христос, который возьмет на себя его грех, грех этого 죄가 없는 разбойника. 사람이 십자가에 달려야 될 이유가 없잖아요. То есть не нужно же вот безгрешному человеку висеть на кресте. 그런데 지금 이 십자가에 달려 있는 이 예수가 누구란 말이에요? 죄 없다는 게 무슨 Но 말이에요? когда он говорит, что он ничего худого не сделал, что он имел в виду? Этот Христос, который висит на кресте, кто 누군가를 он? 대신해서 십자가에 달렸다는 얘기예요. 누군가의 죄값 То есть 때문에. он понимает, что за чьи-то грехи он сейчас висит на кресте. 마태복음 20장 28절입니다. Давайте откроем от Матфея 20 глава, 28 стих. От Матфея 20 глава, 28 стих. Страница 24. 28 стих. «Так как Сын Человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих». 자, 여기 대속물이라고 있습니다. Для 대속물. искупления написано, да, здесь. 예수 그리스도가 바로 대속물이었다. 그 말이 무슨 말이에요? Вот Иисус как раз является жертвой искупления. Что здесь имеется в виду? 속죄 제사의 제물이 되었다는 얘기예요. 속죄 Имеется в виду, 제사의 что Он является искупительной жертвой, вот жертвой для искупления, когда приносили. 사람이 죄를 지으면 Когда человек согрешает, 속죄 제사를 드려야 됐어요. он должен был приносить как раз жертву для искупления грехов 이거 своих. 레위기 4장에 나와 있잖아요. Об этом же написано в книге Левит, 4 이 главе. 강도가 무엇을 깨달은 거예요? И что же понял этот 그는 разбойник? 죄가 없다. 그 말은 Когда 뭐예요? он сказал, что ничего худого не сделал, то есть безгрешен, 자신의 죄는 없지만
у него-то нет своих грехов. 대속의 제물로 십자가에 달려 있구나 이걸 안 Он 거예요. понял, что он висит сейчас как жертва искупления за чьи-то грехи, его распяли. 죄 없는 분이 Что безгрешен, 평생 безгрешный. 범죄하고 살았던 자기 자신을 대신해서 십자가에 달리셔서 피 흘리고 있다는 걸 안 거예요. Этот разбойник понимал, что он сейчас висит на кресте и проливается кровь за него, который всю жизнь жил греша, совершая преступления. 예수 그리스도를 올바로 아는 눈이 열리게 된 거다 그 말입니다. То есть имеется в виду, что у него открылись глаза, да, он теперь умеет правильно смотреть на Христа. 아무리 교회를 오래 다녀도 Как бы человек долго не ходил в церковь, 교회에서 인정받는 사람일지라도 как бы он ни был признан в церкви, 강도처럼 눈이 열리지 않으면 성도 아닙니다. но если у него не откроются глаза, как у этого разбойника, он неверующий. 죄 없는 예수님이 죄인인 나를 위해서 Что безгрешный Иисус ради меня, 나를 대신해서 вместо меня, 나의 모든 죄 때문에 돌아가셨다는 사실. из-за всех моих грехов он сейчас умирает. Этот факт, 그 사실을 믿어야 참된 믿음 안으로 들어가는 겁니다. я должен верить в этот факт, и тогда я вхожу как раз в истинную веру. 그에게는 죄가 없다는 말이 И вот эти слова, что у него нет греха, 이 행악자에게는 이 진리를 믿고 고백하는 것이었어요. и на самом деле это была вера и исповедь этого разбойника. 그가 구원받기에 무엇이 부족합니까? И что тогда не хватает для того, чтобы получить спасение? 이보다 더 분명하게 진리를 아는 사람이 있을까요? Найдется ли еще человек, который бы более познал бы эту истину? 그게 전부가 아니에요. Но это было еще не все. 그는 그리스도가 왕이라는 사실을 고백합니다. Он же исповедуется, что Иисус является и царем также. 42절에 보면 В 42 стихе. 예수여 당신의 나라에 임하실 때 나를 기억하소서 생각하소서. «Помяни меня, Господи, когда придешь в Царствие 자, Твое». 이 사람은 무슨 얘기하고 있는 거예요? Что он говорит здесь, этот человек? 당신의 나라, Он говорит, что Царствие Твое, 예수 그리스도가 가진 나라, что Царствие, которым обладает Иисус Христос. 예수님이 다스리는 나라, Это Царствие, где правит Иисус. 그걸 얘기하고 있는 Он же об 거예요. этом говорит. 예수님께 나라가 있다면 Что если есть Царствие Иисуса Христа, 그는 왕이라는 и 얘기거든요. это имеется в виду, что если у него Царствие, 자, значит 보세요. он 그는 царь. 십자가에 달려서 예수 그리스도가 왕이라는 사실을 보게 된 거예요. Вот смотрите, он висит на кресте и видит, что Иисус Христос является царем. 처음에 십자가에 같이 달렸을 때는 어땠을까요? А вначале, когда его распяли на кресте, как он вел себя? 자기와는 다른 종류의 사람이라는 거 알았을 거예요. Он уже знал, что этот человек все же отличается от таких людей, как 그렇지만 он. 잘 이해되지 않는 인물이었을 거예요. Но пока что он еще и не понимал его хорошо. 모든 тогда. 사람에게 비웃음을 샀습니다. Потому что все люди насмехались над ним, 손가락질 당했습니다. указывали пальцем на Христа. 심지어 제자들에게도 И 버림받았습니다. более того, он был оставлен учениками. 인생에서 완전히 실패한 사람으로 보였을 거다 그 То 말이에요. наверняка он казался полным неудачником в этой жизни. 근데 그 사람에게서 무엇을 발견한 Но 거예요? что же он все же обнаружил у него? 그분이 왕이라는 사실을 발견한 Он 거예요. обнаружил тот факт, что этот и есть царь. 여러분, 예수님을 믿는다라는 말 속에는요. Вы знаете, вот этих словах верить в Иисуса Христа, 예수님이 나를 위해서 돌아가셨다. что Иисус, да, умер за меня. 예수님이 나의 구세주시다. Иисус является моим спасителем. 예수님 공로로 내가 구원을 받았다. 이 말만 들어있는 게 А 아니에요. благодаря заслугам Христа я получил спасение. Не только эти слова мы должны вкладывать. 여러분, говорить. 예수님이 나의 왕입니다라는 말이 들어있어요. 예수님이 То есть 나의 здесь мы должны 왕이다. вкладывать это то, что Иисус является моим царем. также. 예수님이 나의 주인이고 나의 왕이십니다. Что Иисус является моим Господом, Он мой царь. 그러면은 예수님이 왕이라면 나는 어떻게 해야 되는 거예요? Хорошо, если Иисус мой царь, как я должен поступать 그 теперь? 왕의 말에 순종하고 복종하는 삶이 뒤따라오는 게 맞는 Это 거예요. будет верно, если после этой исповеди я должен жить в послушании словам этого царя. 많은 사람들이 예수가 구세주라고 말을 해요. Многие люди говорят, что Иисус является спасителем. 그리고 더 이상은 아무것도 아닌 것 같아요. И кажется, что больше уже ничего нет, да? 구세주일 뿐만 아니라 동시에 나의 주예요, 나의 Но 왕이에요. Он не только мой спаситель, одновременно Он является моим Господом, моим царем. 예수님이 구세주라는 사실은요, 기꺼이 동의합니다. Ну, да-да-да, мы соглашаемся, что Иисус Христос является спасителем. 그런데 그가 왕이라는 것을 내 생활 속에서 인정하지 않아요. Но не признаем в своей жизни, что Он является и царем также моим.
그것이 거듭나지 않았다는 Но 증거예요. это доказательство того, что человек не рожден свыше. 예수님이 나의 구세주이시고 동시에 나의 왕이신 거예요. 주인이신 거예요. Иисус является не только Спасителем моим, но и Господом, Царем моей 이 두 가지는 жизни. 뗄 수가 없는 거예요. Это неразделимые понятия. 그래서 삶 속에서 내가 왕이신 예수 그리스도께 무릎 꿇고 순종하고 복종하는 삶을 살아가는 게 성도의 특징이거든요. И особенность верующих людей, которые они в своей жизни преклоняют колени перед своим Господином, перед своим Царем и живут, соблюдая Его слова, Его 내가 예수님을 повеления. 믿는다고 말했을 때 이 Когда я говорю, что я верю в Иисуса 두 Христа, 가지가 들어있는 거예요. вот эти два пункта должны 그는 быть 나의 включены. 구세주일 뿐만 아니라 나의 주님이시고 나의 왕이십니다. Что не только мой Спаситель, это Искупитель, но также Он мой Царь и мой Господь. 예수님을 믿는다고 말했을 때 그건 나는 순종하겠다는 표시입니다. Когда я говорю, что я верю в Иисуса Христа, тем самым я как бы говорю о том, что я буду послушен Ему, Его 그런데 예수 словам. 믿는다고 말하면서 순종이 뒤따라오지 않으면 Но когда человек исповедуется, что он верит в Христа, но нет послушания никакого, 그건 가짜다 그 말이에요. тогда это 가짜다. получается подделка веры. 그 사람은 머리로는 이해하고 있지만 То есть он в голове теоретически он все это понимает, 내 마음은 그 사실에 굴복되지 않고 있는 거잖아요. но говорит о том, что мое сердце не хочет подчиниться Ему, моя душа. 내 의지와 То есть вот это когда моя воля, 내 머리와 моя голова, 내 감정과 мои эмоции, чувства, 내 자신 전체가 все мое «я», 예수 그리스도 앞에서 무릎 꿇게 돼 있는 거예요. когда вот преклоняется перед Иисусом Христом, 그런데 예수 преклоняет 믿는다고 колени. 말하면서 Но когда говорят о вере в Иисуса Христа, 습관적으로 빠모이무 하는 사람 있잖아요. есть люди, которые по привычке говорят, что по-моему, 성경은 그렇지만 내 생각에는 что Библия пусть так говорит, но я же все же считаю. 그 사람 무릎 안 꿇어서 그러는 Но это 거예요. говорит о том, что этот человек так и не преклонил колени свои. 마음 무릎을 꿇은 적이 없기 때문에 그러는 거예요. Видимо, никогда он не преклонял свои колени, поэтому так говорит. 왜 주일에는 교회 가운데 있고 Почему в воскресенье он может находиться среди церкви, 나머지 날에는 자기 마음대로 살지요? а в остальные дни живет так, как ему заблагорассудится, как хочет? 심지어 세상 사람들하고 구별하기도 어렵지요? И более того, сложно отделить его от мирских, неверующих людей. 왜 그럴까요? Почему это происходит? 그 사람은 하나님을 믿는다고 고백할지 모르지만 Может быть, и да, он может исповедоваться о том, что он верует в Бога, 하나님께 무릎 꿇어본 적이 없는 사람인 거예요. но этот человек никогда не преклонял колени свои перед Богом. 하나님의 자녀는 Ведь дети Божии, 하나님의 백성은요 то есть народ Божий, 넘어져도 어느 쪽으로 넘어지는 줄 아세요? вы знаете, когда даже падает, в какую сторону будет падать? 넘어져도 성경적으로 넘어져요. 성경 Если 쪽으로. будет даже падать, будет падать в сторону Библии, 주님의 몸 된 Писания. 교회 쪽으로 넘어진다고요. Будет падать в сторону церкви, являющейся главой, где является телом Христовым. 조금 달라진 것이 아니고요. Чтобы не просто вот так чуть-чуть измениться, 완전히 달라져요. а 완전히. полностью, кардинально нужно измениться. 마음이 바뀌고요. Когда у тебя сердце меняется, 삶이 바뀌게 돼 있어요. и жизнь должна поменяться. 변화되는 삶을 갖지 않고서 А когда нет у тебя измененной жизни, 나는 하나님을 믿습니다. 말하지 마세요. и не надо тогда говорить, что ты веруешь в Бога. 그건 하나님을 욕되게 하는 거예요. Это тем самым ты богохульствуешь тут, поносишь Бога. 자, 그래서 이 강도가 예수 그리스도가 왕이라는 것을 고백을 하는 겁니다. Итак, 지금. этот разбойник сейчас исповедуется о том, что Иисус является царем. 그것으로 그치지 않습니다. И этим не заканчивается. 부활 사상 그리고 재림 신앙을 나타내는 У 거예요. него он показывает свою веру. Веру основана на воскресении и на втором пришествии Господа. 당신의 나라에 임하실 때에 Когда он сказал, когда придешь в царствие твое, 자, 지금 예수님이 어떤 상태예요? а сейчас Иисус в каком состоянии? 그가 예수님을 만난 때는 예수님에게 아무런 소망이 없어 보이는 때란 말이에요. Когда он впервые встретился с Иисусом, да, он никакой надежды не видел в Иисусе. 고난받고 있고 죽기 직전이에요. Это было буквально до того, как он в общем, 고난받고 죽기 он видел, 직전입니다. как он страдал, да, как он должен был вот-вот умереть. 그럼에도 불구하고 당신의 나라에 임하실 때에 Но тем не менее, когда он 고백하고 говорит, 있어요. он исповедуется, говорит, что когда ты будешь, когда придешь в царствие твое, 지금 죽고 있는 사람에게 당신의 나라에 임한다 무슨 말이에요? вот представляете, вот что он имел в виду, когда он видит человека явно умирающего, тем не менее говорит, когда придешь в царствие твое. 그는 부활을 바라보고 말하고 있는 거예요. То 부활을 есть он 바라보고. видит вот это воскресение Христа и говорит эти слова. 그리고 당신의 나라에 임하실 때에 И когда он говорит, когда придешь в царствие твое, придешь,
그 뭐요? 재림 신앙을 얘기하고 있는 거예요. Здесь он 당신은 говорит о вере своей, основанной на втором пришествии 부활하실 Господа. 뿐만 아니라 Что ты не только воскреснешь, 재림하실 때에도 그 но и 말이거든요. когда будет второе пришествие. Вот что он имел в виду. 교회 다니는 사람들이요, 자꾸 이 세상에서 잘 되는 일에 관심을 가져요. Почему-то люди, которые ходят в церковь без конца, их интересует только о том, как бы преуспеть в этом мире. 그리고 세상이 옳다고 믿는 그 일에만 마음을 쏟고 있어요. Они без конца, 빼앗겨요. они всегда обманываются тем, что только этот мир всегда прав. 하나님의 자녀로서 어떻게 하면 세상에서 잘 사는 걸까요? А вот как, будучи детем Божьим, как мы можем прожить хорошо в этом мире? 무엇보다도 주님의 재림이 눈앞에 와 있다라고 인식하고 살아야 되는 거예요. Прежде всего, нам нужно осознавать, что уже приблизилось второе пришествие Господа. Оно просто вот-вот в преддверии. 그런 생각을 붙잡고 살 때에 내가 내 인생의 방향을 어떻게 잡아야 되는지 분명하게 알게 되는 И 거예요. когда я держусь за эту мысль, да, я точно знаю теперь, каково должно быть направление моей жизни. 그런 생각을 붙잡을 때 И когда будем держаться за эту мысль, 아무도 보지 않을지라도 자기 삶의 중심을 바로잡을 수가 있고 никто пусть не смотрит, да не замечает, но я точно знаю, за что я должен держаться в 그리고 моей жизни. 정직하고 깨끗하게 살아갈 수 있는 거예요. И тогда я смогу жить честно, чистой жизнью. 수많은 사람들이 오늘 하루를 잘 살아가려고 노력을 합니다. Вот многие люди, огромное количество людей так стараются хорошо прожить этот день, да, удачно прожить. 잘하는 거지요. Это хорошо. 세상 사람들도 Если даже в миру люди 오늘 하루를 잘 살려고 많이 노력합니다. столько усилий прилагают на то, чтобы хорошо прожить этот день, 문제는 뭐예요? но проблема в чем заключается? 주님의 재림을 기다린다거나 확신하는 일이 없다는 거예요. Что нет у этих людей вот этого ожидания, да, или уверенности в том, что Господь грядет во второй 주님의 раз. 나라가 가까웠다라는 이 생각은 Вот эта мысль, что приблизит Царство Божие, 우리를 더욱더 경건한 삶으로 이끌어 가게 돼 да, 있습니다. оно ведет нас к тому, что мы жили более добропорядочной, благочестивой жизнью. 요한일서 3장 Первое послание Иоанна, 3 глава. 요한일서 3장 2절 3절입니다. Первое послание Иоанна, глава 3, 2, 2, 3 стихи. Страница 181. Первое послание Иоанна, 3 глава, 2, 3 стихи. 181 страница. Возлюбленные, мы теперь дети Божии, но еще не открылось, что будем. Знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. И всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя так, как Он чист. 자, 믿음이 무엇인지 말하고 있습니다. Здесь говорится о том, в чем заключается вера. 사랑하는 자들아, Когда говорится «возлюбленные», 우리가 지금 하나님의 자녀다. мы сейчас дети Божии. 근데 장래에 어떻게 될 것은 아무것도 나타나지도 않고 볼 수도 없어요. Но еще не открылось, что будет, и мы не можем увидеть сейчас. 근데 예수님이 오시면 우리가 부활하신 예수님과 같을 것을 안다 그랬죠? Но мы знаем, что когда придет Господь Иисус, да, воскресший Иисус, мы будем подобны Ему. 보이지 않는 것을 И что невидимое, 있는 것으로 믿는 거예요. когда невидимое верует тоже, как будто это 이것이 видимое. 믿음이거든요. В этом заключается вера. 자, 그런데 우리가 그와 같을 것이다. И мы будем подобны 그리고 3절에 보면은 Ему. И в 3 стихе. 주를 향하여 이 소망을 가진 자마다 И всякий, имеющий сию надежду на Него, 무슨 소망입니까? надежду на что? 우리를 구속하신 주님이 언젠가 나타나실 것이다. Что когда-то искупивший нас Иисус Христос явится во второй раз. 이 생각을 붙잡고 살아가는 사람은 И человек, который держится и живет, держась за эту мысль, 그의 깨끗하심과 같이 자기를 깨끗하게 하느니라. он будет очищать себя так, как он чист. 왜 그리스도인이 깨끗하게 살지 않느냐? Почему иногда христиане не могут жить чистой жизнью? 뭐 여러 가지 이유가 있겠죠. Мы можем найти много причин. 육신의 연약함도 있을 수 Ну, 있고 потому что плоть немощна. 성경을 통해서 하나님의 뜻이 무엇인지 올바로 알지 못할 수도 있을 테고 Может быть, от того, что я неправильно понимаю вот эту волю Божью, не всегда понятна она. 또 한 가지 이유는요. А еще одна причина. 사도 요한이 말하는 것처럼 소망. Вот как говорит апостол Иоанн, что нет надежды. 이 소망을 붙잡지 않으니까 Когда человек не держится за эту надежду 자기를 깨끗하게 하지 на 않는 второе 거예요. пришествие, да, поэтому он не очищает себя. 예수 그리스도 믿는다고 말하면서 Говорит, что верит в Иисуса Христа, 소망에 대해서 생각하지 않으니까 но он не задумывается о надежде. 소망을 붙잡지 Да? 않으니까 То есть он не держится за эту надежду, поэтому
특별해 보이지 않는 삶을 사는 거예요. Он живет такой жизнью, что не видно, что он является христианином. Он не обосабливается. 세상 사람들과 달라 보이는 삶을 살고 있지 못하는 거다 그 말입니다. То есть имеется в виду, что он не может жить такой жизнью, чтобы вот отделиться все же от мирских людей. 이것이 안전뱅이 신앙이 Вы 안전뱅이. знаете, это вера хромого. 소망이 없으면 안전뱅이가 되는 거 아십니까? Знаете ли вы, что если нет надежды, то мы как хромые. 세상에 푹 주저앉아서 Вот когда вот осели в этом мире, 세상에 만족하고 세상에서 위로받고 세상에서 기뻐하며 산다 그 то 말이에요. есть мы живем, довольствуясь этим миром, получаем утешение и радость в этом мире. 안전뱅이가 예수님을 만났을 때에 А вот когда хромой этот встретился с Христом, 그는 벌떡 일어났어요. он же тут же встал. 그리고 다 정상적인 사람처럼 Он же 걸어갔잖아요. пошел, как нормальный человек ходит. 우리가 예수 그리스도를 만났을 때에 И то же самое, когда мы встретились с Христом, 우리는 애굽에서 살던 사람입니다. мы были когда-то жившие в Египте, да? 이 세상이에요. Имеется в виду этот мир, 이 Египет. 악한 세상에서 세상의 풍속을 따라서 살았다고요. То есть мы жили в этом нечестивом мире по обычаям этого мира. 그런 인생을 살다가 예수 그리스도를 Вот 만났습니다. прожив такую жизнь, мы потом встретились с Христом. 예수 그리스도가 А 누구예요? кто Иисус Христос? 거룩하신 하나님이잖아요. Это же святой Бог. 하나님의 뜻은 이것이니 너희의 거룩함이라. И воля Божья заключается в том, что Бог свят, и вы будьте 이 주님을 святы. 다시 만난다고 생각해 보세요. И вот подумайте, что мы встретимся вот с таким Господом. 그가 깨끗하게 사는 건 당연한 거지요. Это естественно, что тогда этот человек будет жить чистой 그런데 жизнью. 소망을 붙잡지 않으니까, Но поскольку не держится за надежду, 소망을 생각하지 않으니까 он не задумывается о надежде. 자신의 깨끗함에 대해서 생각하지 않는 И 거예요. поэтому не переживает за чистоту своей жизни. 세상에 온갖 더러운 것이 묻어 있는 거예요. То есть всякая скверна этого мира, она просто прилипла к нему. 세상의 생각들, Это мирские мысли, 세상의 풍속들, это обычаи этого мира. 이런 것들이 문제가 되는 거예요. Вот это все становится для него проблемой. 예수 그리스도는 우리의 신랑이십니다. Ведь Иисус Христос является женихом 교회는 нашим, 신부입니다. а церковь невеста 그리고 его. 우리 그리스도인들도 신부예요. И мы христиане, мы невесты. 주님이 오시면 우리가 혼인잔치에 들어갈 И 텐데 когда грядет Господь, мы же должны войти в брачный пир. 신부가 혼인잔치에 입는 옷이 웨딩드레스죠. И 하얗잖아요. вот свадебное платье должна одета вот невеста, да, чтобы войти в брачный 우리는 이미 пир. 웨딩드레스를 입었어요. А мы уже одеты в эту брачную одежду 자, белую. 웨딩드레스 입은 신부가 어떻게 걸어갈까요? И вот невеста в белом свадебном платье, как она 옷 пойдет? 잡고 조심조심 걸어가겠죠. Она же 더러운 거 안 будет 묻도록. придерживать свое платье, будет осторожно идти, чтобы не наступить на грязное что-то. 이것이 그리스도인의 모습인 То есть это 거예요. как раз и облик 왜? христианина. 소망이 있으니까 신랑 Да? 만나니까 Почему-то есть надежда, потому да, что она встретится с 아이, женихом 결혼식 сейчас. 날 보니까 А когда смотришь на свадебный пир или 머리는 막 흥크러져 있고 신부가요. когда у невесты там волосы в 여기 беспорядке, 까만 거 묻어 있고 저기 까만 거 묻어 있고 здесь черное пятно, тут 옷에는 막 пятно, 더러운 뭐 음식 국물 흐르고 막 이 더럽게 묻어 있다고 생각해 보세요. одежда вся в пятнах, там остатки пищи прилеплены к одежде. Ну представьте такую невесту. 신랑이 결혼하고 싶겠습니까? Захочет ли жених жениться на ней? 혹시 미친 여자 아닌가 이렇게 생각 안 하겠어요? Он даже подумает, наверное, может быть что-то не то с ее головой сегодня. 주님 오실 때가 가까우면은요. Вы знаете, с приближением Господа 그리스도인들이 미쳐가요. христиане почему-то также сходят с ума. 미쳐갑니다. Они сходят с ума. 자신들이 어떻게 깨끗하게 살아야 되는지 생각을 안 하는 Почему? 거예요. Потому что не думают, как они должны жить в чистоте сейчас. 우리가 온전하다고 생각하십니까? Или мы считаем, что мы-то как раз совершенные люди. 그런 juk 선줄로 생각하는 자는 Но 넘어질까 там в 주의하라. Библии написано, остерегайтесь, если вы считаете, что вы стоите, как бы не упасть. 우리는 매우 악한 시대를 살아가고 있다는 거 알아야 돼. 악한 Мы должны 시대. знать, что мы живем как раз в самом чистивом времени 내가 сейчас. 특별하게 어떤 큰 죄를 짓지 않을지는 몰라도 Может быть, я не совершил какой-то страшный грех, какой-то большой, да? 세상에 주는 생각과 세상의 풍속을 묻히고 있다면 Но если я смешан с этим миром, размышлениями этого мира, с обычаями этого мира, я смешался, 이미 깨끗하지 않은 то я 거예요. уже не чист. 자, Да? 그래서 Поэтому 수많은 사람이 오늘 잘 살려고 노력하지만은요. и огромное количество людей стараются сегодня прожить хорошо, 재림을 확신하거나 기다리지 않는다는 거예요. 슬프게도. но, к сожалению, они ведь не ожидают второго пришествия Господа. 열천에 보세요. Но 열천. обратите внимание на притчу о 10 девах. 어리석은 자나 슬기로운 자나 다 졸며 잔다 그랬죠. Что 졸며 мудрые, что 잔다. неразумные, они все задремали и уснули. 존다는 게 Что 뭐겠어요? означает, что они задремали?
자기의 신앙에 취해 가지고 살아요. То есть 자기 они 신앙에 живут 취해가지고. сейчас, упиваясь своей верою. 그리고 자기가 Да? 다니는 교회에 취해 가지고 살아요. Они упиваются своей церковью, куда ходят. 이만하면 됐다. Что этого достаточно. 이만하면 된 게 어디가 있어요? Ну где этого достаточно? 주님 만날 때까지 계속 Когда- 예수 그리스도의 모습을 닮아가야죠. До дня, 멈추지 встречи, 말고. до дня встречи мы не останавливались, должны стараться уподабливаться Христу. 자, 강도는 십자가에 달린 주님을 보면서 И вот это разбойник, глядя на Иисуса Христа, 주님의 распятого, 나라를 딱 붙들고 он держится за это Царствие Божие. 자기의 재림에 대한 부활과 재림에 대한 신앙을 고백하고 있는 И он 겁니다. исповедуется о том, что его вера основана на воскресении, на втором пришествии Христа. 우리하고 비교해 보죠. А давайте сравним с собой, с нами. 부족한 것이 있습니까? 이 강도에게서? Вот смотрите, у этого разбойника есть какие-то недостатки сейчас? 어때요? Как вы считаете? 내 자신하고 비교해 볼 Вот 때 когда я сравниваю с собою, 부족함이 전혀 없어요. то есть абсолютно нет в нем недостатка. 두 강도가 예수님 옆에 있었습니다. Вот два разбойника висели с Христом. 똑같은 자리에 있었어요. Они находились в одном и том же месте. 그런데 결론이 달라요. Но совершенно другой вывод у них, да? Итог 함께 другой. 함께 십자가에 못 박혔는데 그 결과는 전혀 반대예요. Вместе они были распяты на кресте, но результат совершенно отличается. 한 사람에게는 눈이 У 열렸고 одного открылись глаза, 한 사람에게는 눈이 감겨버린 а у 거예요. другого были закрыты глаза. 똑같은 закрылись. 조건과 똑같은 상황 속에서 Они находились в одних и тех же условиях, тех же 한 обстоятельствах. 사람은 예수님을 알아봤고 Один узнал Иисуса 다른 사람은 Христа, 알아보지 а 못했습니다. второй так и не узнал Его. 무엇이 도대체 이 두 사람의 차이를 만들어냈을까요? От 무엇이? чего же возникло такое различие? Что подвигло на то, что они вот так отличались? 하나님의 은혜입니다. Здесь мы даже рассматриваем вопрос благодати 한마디로 Божией. 얘기하면 은혜예요. Одним словом, это благодать. 얼마나 그 사람이 특별한 사람인지 한번 생각해 보세요. Вот давайте подумаем, насколько это особенный человек. 12 제자보다 먼저 천국에 Да? 간 사람이 누구예요? Вот кто прежде вот этих 12 учеников Иисуса Христа пошел в Царство Небесное, в рай? 이 강도예요. Этот разбойник же. 놀랍지 않습니까? Разве не удивительно? 그런 생각 안 Вы 해보셨죠? не думали об этом, да? 12 제자보다 먼저 천국에 갔다고요. То есть он попал в рай раньше этих 12 учеников. 구약 시대가 끝나고 신약 시대가 열리면서 Когда закончилось время Ветхого Завета, открывалось время Нового Завета. 네가 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라. И когда он сказал, что ныне же будешь со мной в раю, 이렇게 정확하게 말을 들은 사람은 이 사람이 유일합니다. это единственный уникальный человек, который услышал четкие слова в свой 그리고 адрес. 이 사람이 첫 번째 사람인 거예요. Этот человек как раз является первым человеком, 주님과 함께 что вместе с Господом 천국에 간 사람이잖아요. он попал в рай. 특별한 사람인 거예요. Это 특별한 사람. особый человек. 이것은 하나님의 은혜가 찾아왔기 때문에 기적이 일어난 거예요. И чудо такое совершилось, потому что Божья благодать пришла к нему. 우리가 구원받은 거요. И тоже мы то, что мы получили 우리가 다른 спасение, 사람보다 경건한 때문도 아니고 не от того, что мы были более благочестивы, чем другие люди, 우리가 더 거룩해서도 아니고 не от того, что мы были более святыми, 우리가 더 똑똑해서도 아니에요. либо от того, что мы были такими умными, 너희가 그 은혜를 인하여 но по благодати Его, 믿음으로 말미암아 구원을 через 얻었나니 веру вы спасены. 우리의 구원은 하나님의 благодатью. 은혜에서 시작이 되는 거예요. 하나님의 은혜. То есть наша вера начинается с благодати Божией. 측량할 수 없는 은혜입니다. Это благодать неизмеримая. 내가 인생 속에서 기대하지 않았던 은혜라고요. Это благодать, которую я ведь не ожидал в своей жизни. 그 은혜로 말미암아서 И благодаря этой благодати, 내가 하나님을 사랑한 게 아니고요. не то, что я возлюбил Бога, 하나님이 나를 먼저 а 사랑했어요. Бог возлюбил меня вот в 왜 эту 하나님은 благодать. 긍휼에 풍성하신 분이기 Почему? 때문입니다. Потому что Бог полон милости. 그 은혜를 인하여 너희가 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. Благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, а дар Божий. 이건 우리의 행위에서 난 것이 아니기 때문에 자랑할 것이 없다고 얘기하셨어요. И не от дел ваших, поэтому нечего хвалиться, сказано, да? 우리가 놀라운 감당할 수 없는 분에 넘치는 은혜를 받은 Мы 거예요. получили такую благодать, ну просто невозможно измерить, невозможно справиться с этой благодатью. 내가 인생을 살면서 내 인생의 목표 속에서 Вот когда я живу в этой жизни, в моей жизненной цели,
하나님의 자녀가 되는 거 있었습니까? Вот я вкладывал в свою жизнь цель, чтобы стать детем Божьим. 구원받는 거 있었어요? Вот я включал этот момент, что я должен получить 내 спасение. 인생 계획에 전혀 없던 거예요. То 전혀 есть 없던 거. абсолютно этого не было в моих жизненных планах. так 여러분은 ли? 모르겠지만 제 인생 계획 속에는 전혀 없었던 Не 겁니다. знаю, как у вас, но в моей жизненной цели абсолютно этого не было. Я не 그런데 включал. 어느 날 하나님의 은혜가 Но 찾아왔는데 вот однажды Божья благодать пришла ко мне. 우리가 볼 때는 갑자기 찾아온 것 И 같지요. нам кажется, что внезапно она пришла, да, эта благодать. 그런데 태어나는 순간부터 Но с момента рождения, 그 은혜가 제 оказывается, 인생을 뒤따라왔고 просто эта благодать следовала за мной в жизни. 마침내 때가 되자 그 은혜가 나를 포로로 사로잡은 거예요. Когда наступила полнота времени, наконец эта благодать просто меня захватила. 잉태된 순간부터 하나님의 은혜는 То есть с 우리를 момента 따라다녔던 거라고요. зачатия, эта Божья благодать, она просто следовала за нами. 우리가 구원에 대해서 자랑할 게 뭐가 И 있겠어요? поэтому чему нахвалиться своим спасением? 이 강도도 마찬가지인 거예요. Это же самый и этот разбойник. 우리는 하나님의 은혜로 예수 그리스도를 믿었고 Мы же благодатью, да, спасены, уверовали в Христа. 그리고 그 은혜로 지금까지 성도로서 삶을 살아가는 것이고 И благодаря благодати мы до сих пор живем как верующие, как святые 죽는 Его. 순간까지도 그 은혜로 살아갈 И 거예요. до дня смерти мы будем жить благодаря Его благодати. 그 하나님의 은혜가 아니면 백성다워질 가능성이 전혀 없는 겁니다. Если бы не Божья благодать, мы бы абсолютно не стали похожим на 은혜 народ 없이 Божий. 하나님의 백성으로서 영광을 누릴 수 있는 사람은 없습니다. Нет ни одного человека, который бы, не имея благодать, да, наслаждался, как народ Божий жил. 한쪽 편에 다른 강도처럼 Вот как этот разбойник, который висел по одну сторону, 우리에게 마땅한 것은 형벌뿐이었어요. вот нас ожидало тоже только наказание. Мы были достойны наказания только. 우리에게 합당한 것은 지옥뿐이었다고요. Мы были достойны только ада. 그래서 구원이 하나님의 은혜가 가져다 준 기적이 되는 И 거예요. поэтому благодать, это чудо для нас, связано с благодатью Божией. 방언하는 거 부러워하지 마세요. Давайте не будем завидовать говорению на языках. 기적 병 낫는 Либо 거 не 부러워하지 будем, 마세요. Не будем завидовать дару исцеления. 진짜 기적이 뭔데요? В чем же истинное чудо? 세상에서 가장 큰 기적이 뭔데요? Самое великое чудо в этом мире в чем заключается? 요나의 표적입니다. 요나의 Это 표적. знамение как раз Ионы. 예수 그리스도께서 Когда Иисус Христос 우리를 위해서 십자가에 달리신 것보다 더 큰 기적이 어디가 있어요? умер на кресте, где найдете еще великое чудо, чем это? 거기에 더해서 А плюс еще 감당할 수 없을 만큼 큰 은혜를 입고 우리가 그 십자가를 мы 믿은 거예요. облечены в это огромную такую благодать, да, несоизмеримую, да, и мы получили, 세상에 уверовали в 이보다 더 Христа. 큰 은혜가 어디가 있어요? В этом мире вы найдете еще больше 나 благодать. 같은 죄인이 어떻게 하나님의 자녀가 Что 됩니까? я вот такой грешник, как я мог стать детем самого 어떻게 Бога? 그렇게 높은 이름, 고귀한 이름을 가질 수가 Как я 있어요? могу иметь теперь такое величественное имя, благородное? 강도에게 찾아온 이 대속의 은혜는 Вот эта вот искупительная благодать, которая пришла к разбойнику, 우연히 찾아온 기적이 아니에요. это не было просто случайным чудом. 매우 풍성하고 부요한 은혜입니다. Мы должны видеть эту благодать, что она была в изобилии у 예수님 него. 대답에서 이것을 발견할 수가 Богатство 있어요. благодати было. Это мы можем обнаружить в разговоре с Иисусом. 당신의 나라에 임하실 때에 Когда Он сказал: «Помяни меня, 나를 Господи, 기억하소서. когда придешь в Царствие Твое». 당신의 Помяни. 나라에 언제 임하는지 몰라요, 이 강도는. Когда придешь, да, значит, этот разбойник не знает, когда 당신의 나라에 конкретно. 임하는 Да? 그때가 언제인지는 모르겠지만 Он не знает точно, когда это будет тот период, когда он придет в Царствие небес, Божие Иисус. 그때가 오면 Но когда придет это время, 자기 자신을 한 번만 он 생각해 говорит: 주라 그런 хотя бы 거예요. помяни меня один раз. Просит, да, 생각해 разбойник. 주라고 했어요. То 생각해 есть 주라고. вспомни, помяни меня. 그런데 예수님이 подумай. 뭐라고 했어요? А что же Иисус говорит 내가 на это? 진실로 내게 이르노니 А Иисус говорит, что истинно говорю тебе, 오늘 네가 나와 함께 낙원에 что 있으리라. ныне же будешь со мною в раю. 이것이 Ныне же. 복음이에요. Вот это благая 이것이 весть, 복음의 매우 Евангелие. 특별한 요소다 그 말이에요. Это особый вот этот фактор Евангелия, благой вести. 주님의 진리를 깨닫는 순간 То есть момент познания 그것을 истины 믿는 순간 Божией, когда человек уверует в эту истину, 언젠가가 아니고요. не просто когда-то, 일한 것이 아무것도 없을지라도 пусть даже ты ничего не сделал, нет твоих заслуг, 오늘부터 우리는 주님과 함께 낙원에 있는 거. но 오늘부터 ныне же мы находимся вместе с Господом в раю. 죽음 다음부터가 아니고요. Не 오늘부터예요, после 여러분. смерти, а уже ныне же, то есть 제가 이 сегодняшнего 사실을 특별히 дня. 강조합니다. Я особенно подчеркиваю на этом факте.
этот факт. 생각만 그리고 생각만 해주시는 것이 아니에요. И смотрите, Иисус не только вот вспомнил о нем, 이 да, 강도는 будет 생각해달라고 помнить. 했는데 Хотя разбойник попросил, чтобы хотя бы вспомнил о нем. 예수님은 받아들였어요. А 받아주셨어요. Иисус принял его, Он принял его. 주님 나라에 임하시면 저 잊지 마시고요. 생각해 주세요. Когда Иисус, разбойник сказал, не забудь, пожалуйста, про меня, когда придешь в Царствие 구한 Твое. 것은 이것이었어요. Вспомни, он же об этом только 다른 просил. 것은 구할 생각조차 Он 없었어요. даже не смел подумать даже о другом 자기에게 попросить. 자격이 да? 아무것도 요구할 자격이 없다는 걸 알았기 Он прекрасно 때문에 понимал, что он не имеет никакого права 그는 попросить еще о 아무것도 чем-то. 예수님께 요구할 것이 없었어요. То есть поэтому он ничего не просил об Иисусе, 다만, Иисуса, 다만 только. 저를 불쌍히 여기셔서 한 번만 저 생각해 Ну, чтобы 주세요. помиловал, жалился над ним, да и хотя бы вспомнил один раз о нем, царстве. Вот, у него 이것이 была- 거듭난 성도의 마음입니다. вот как раз такое сердце у рожденного свыше человека. 돌아온 탕자가 아버지께로 돌아갔을 Когда 때에 этот блудный сын пришел к отцу, 아버지여 내가 И 하늘과 когда 아버지께 сказал, 죄를 얻었사오니 что «Отче, я согрешил против неба и против тебя, 지금부터는 아버지의 아들이라고 부르심을 감당치 일컬음을 감당치 и 못하겠나이다. отныне я не достоин называться сыном твоим». 사도 바울도 И 마찬가지예요. то же самое апостол Павел говорил, 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 세상에 임하셨다 그랬죠. что Иисус пришел на эту землю, чтобы спасти грешных, 죄인 да, 중에 내가 괴순이라. из которых я первый, он 나는 говорит. 도저히 하나님의 은혜를 감당할 만한 사람이 못 됩니다 그 말이에요. То есть имейте в виду, что я не достоин получить твою Божью благодать. 조금이라도 선한 것이 있는 것이 아니라 Не то, что у меня есть что-то такое благое, 나는 чуть-чуть, 자격이 하나도 없다 그 말이에요. абсолютно 전적으로 없다는 얘기예요. со всех сторон. Я не достоин получить благодать Божью. 예수님한테 하나님한테 아무것도 요구할 것이 없는 우리가 И вот мы, да, которые не смеем что-то попросить у Господа, у 이 Бога. 강도에게 뭐라고 И 말씀하셨어요? что же Иисус отвечает этому разбойнику? 오늘 Ныне же 네가 나와 함께 낙원에 있으리라. будешь со мною в раю. 우리에게는 뭐라고 말씀하셔요? А что же нам Он скажет тогда? 우리가 예수 그리스도의 진리의 복음을 믿을 때에 Когда мы уверуем истину, благовествие 이 Иисуса 강도에게 Христа, 하신 똑같은 말씀이 울림이 되는 거다 그 말이에요. мы должны услышать, как прозвучит то же самое, что Иисус сказал этому 죄인이 разбойнику. 돌이켰을 때 그 돌이킨 죄인에게 하나님이 해주시는 말씀이에요. 이게 Вот эти слова Господь говорит как раз покаявшемуся грешнику. 강도가 직접적으로 처음 들었고 Вот этот разбойник лично услышал впервые эти слова, 그리고 2000년의 교회 역사 속에서 이 이야기를 계속해서 사람들이 들은 거고 и в течение 2000 лет в истории христианства люди без конца слышат эти слова. 거듭날 때 나도 이 말을 들은 겁니다. И я слышу эти слова в момент рождения 내 귀에다가 свыше. 하나님이 말했다 그 말 아니고요. Я не имею в виду, что Иисус мне лично в уши вложил эти слова. 이런 의미다 그 말이에요. Я 이런 имею в виду в 의미다. таком значении, в таком смысле. 생각해 주시는 정도가 아니죠. Что не только Он помянет его Царствие Небесное, 예수님의 완전한 공로 속에서 а вот благодаря полным заслугам только Иисуса Христа 하나님의 영광스러운 보좌 앞에 나아가는 데까지 아무것도 부족한 것이 없는 거예요. у этого разбойника больше не будет никаких недостатков, чтобы потом предстать перед славным престолом Божьим. 자, 우리가 한 가지 생각해 봅시다. Давайте подумаем об одном. 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라. Когда Он сказал, что ныне же будешь со мною в раю, 낙원이 어떤 것이라고 생각하세요? как вы думаете, как вы представляете рай, 눈물이 없습니다. 더 이상. где нет больше слез, 더 이상 고통이 없습니다. где нет больше страданий, 더 이상 탄식이 где 없습니다. больше не будет ваших воздыханий там, 더 이상 질병이 не 없습니다. будет больше болезней, 아픔도 없습니다. боли, 죽음도 нет 없습니다. смерти. 그래서 좋으십니까? Поэтому хороший этот рай. 그래서 좋으셔요? Поэтому вам нравится этот рай. 빛의 세계입니다. Это мир света, 사랑의 세계입니다. это мир 기쁨의 любви, 세계입니다. мир радости. 그래서 좋으십니까? Поэтому нравится нам рай. 진짜 좋아해야 될 건 그게 아니에요. Нет, истинная радость не должна с этим связана быть. 우리가 진짜 좋아해야 될 게 뭘까요? Больше всего мы должны радоваться раю. Из-за чего? Что? 그 모든 것을 우리에게 베풀어 주시는 주님과 함께하기 Что будем 때문이에요. вместе пребывать с Господом, который все это нам предоставит. 성경이 말하는 낙원의 핵심이 뭐냐? Вы знаете, сутью вот этого рая, о котором говорит Библия, что 이 является? 세상 고통스럽고 고단한데 거기 가서 위로받는다가 아니에요. Это не то, что мы там получим утешение от всяких этих страданий земных, там болей и так далее. 낙원의 핵심은 Сутью рая
예수님과 함께 거한다예요. 함께 является то, что 거한다. мы будем пребывать вместе с Иисусом Христом. 예수 그리스도와 함께 거한다는 것이 낙원의 핵심이라는 거 아십시오. Знайте, пожалуйста, о том, что сутью рая является то, что будем пребывать с Господом Иисусом. 그 예수 그리스도께로부터 부수적으로 이런저런 것들이 나오는 И 거예요. уже от Иисуса Христа уже второстепенно будут исходить всякие радости, что слез не будет, болезни и так далее. 아내가 나를 사랑하는데 Если жена меня любит, 내가 매달 벌어다 주는 돈 때문에 사랑한다면 если она любит от того, что я каждый месяц, в конце месяца приношу ей зарплату, 그리고 돈 월급 받아온 그날은 반찬이 풍성하다면 если в этот день, именно в день получения зарплаты, она очень приготовит вкусный стол, 남편이 눈치챕니다. тогда муж же ведь догадается. 그것이 사랑하는 겁니까? А разве в этом заключается любовь? 남편은 그걸 원하는 게 아니죠. Мужу ведь не это хочется. 남편이 벌어온 돈이 아니고 Чтобы это было связано не с деньгами. 남편 자신을 мужа. 사랑하길 원하는 Даже 거잖아요. он хочет, чтобы она его самого любила. 여러분, Смотрите, 눈물이 없고 질병이 없고 죽음이 없고 남편이 벌어온 것이다 그 말이에요. где нет слез, где нет боли и так далее, это же означает как раз то, что это связано как бы с зарплатой мужа, можно этому подобию. 우리가 этому. 기뻐해야 될 건 그거 아니에요. Потому что мы должны радоваться не этому как 그런 раз. 일이 틀림없이 있을 거지만 Это все будет, это безошибочно будет. 우리를 구속하신 주님을 기뻐하라 그 말이에요. Но мы 주님을. должны радоваться Господу, да, 낙원의 핵심은 직접 그 искупил. 주님과 함께 있다는 거예요. Потому что самой сутью этого рая является то, что мы будем вместе с Господом. 모든 좋은 것의 원천이시다 그 말이에요. То 그분이. есть Он является источником всего самого хорошего. 진리의 근본이시고 Он является основой истины, 모든 선의 근본이시고 основой всякого 모든 блага. 아름다움의 근본이신 분이 예수 그리스도거든요. Иисус Христос является основой всего прекрасного. 그분이 계시기 때문에 낙원이 좋은 거예요. Он есть, вот поэтому хороший этот рай. 이기적으로 Он 천국 будет. 생각하지 마세요. Поэтому давайте не будем думать о рае как эгоисты. 예수님께서 Вот Иисус, 하나님께서 то есть Бог, 모세에게 가나안 땅을 주셨어요. вот дал ханаанскую землю Моисею. 네 자손에게 주기로 한 그 땅에 올라가라. Он сказал, войди в эту землю, которую я обещал твоим потомкам. 나는 너희와 함께 올라가지 아니하노라. Но я с вами не пойду. 모세가 뭐라고 И 얘기합니까? что на это отвечает Моисей? 출애굽기 33장 한번 В 찾아보세요. Исходе давайте откроем 33 главу. 출애굽기 33장 Исход, 33 глава, 15절입니다. 15 стих. Страница 95. 33장 15절입니다. 15 стих 33 главы Исхода, 95 страница. 먼저 여기 3절을 한번 봐보세요. Вот третий стих сначала прочитаем. 너희는 젖과 꿀이 흐르는 땅에 이르게 하려니와 «И ведет он вас в землю, где течет молоко 나는 и 너희와 мед, 함께 올라가지 아니하리라. ибо сам не пойду среди вас». 그럼 여러분 어떻게 И 대답하실래요? тогда вы бы как ответили на это? 하나님 안 가시더라도 저는 갈게요 그럴랍니까? Сказали бы так, если ты, Господь, не хочешь, но я-то пойду. 모세가 뭐라고 А что 대답했어요? же Моисей 15 отвечает? 봅시다, 15 стих прочитаем. Моисей сказал ему, если не пойдешь ты сам с нами, то и не выводи нас отсюда. 주님이 가지 않으시려거든 Если ты, Господь, не хочешь 우리를 идти, 이곳에서 올려보내지 마옵소서. то не надо выводить нас отсюда. 주님 없는 천국이 무슨 소용이 있냐고요. Потому что Царство Небесное без Господа какой смысл? 모든 것이 주님께로부터 나오는데. Если все исходит от Господа. 그래서 포커스를 초점을 올바로 맞추고 살아야 И 돼요. поэтому нужно правильно ставить фокус, на что фокусировать. 많은 그리스도인들이 초점을 잘못 맞추고 살아요. 천국에 Многие 대해서. люди вот неправильно фокус ставят насчет Царства Небесного. 이런 잘못된 것들 바꿔야 됩니다. Если что-то неправильно в этом плане, надо менять. 죽어서 가는 것 아니고 지금 즉시 믿는 즉시 가는 것이고 Не после смерти идем в Царство Небесное, как уверовали, тут же идем в рай. 천국의 최고는 뭐예요? И самым лучшим Царство Небесное в раю является что? 그곳에 예수 그리스도가 계시는 거예요. Пребывает там Иисус Христос. 그러면 나머지 모든 문제는 다 해결되는 거예요. Остальные все проблемы решаются. 비록 우리가 믿을 때 완성된 낙원에 들어가는 것은 아니지만 Конечно, когда мы верим, мы не идем уже в совершенный рай. 우리는 죽은 다음에 천국을 맛보는 거 아닙니다. Но не после смерти мы вкушаем Царство 이 Небесное. 땅에서 믿는 순간부터 이 땅에서 우리는 천국을 맛보고 살아가는 거예요. В моменты, когда уверуем в Иисуса Христа, мы уже живем, вкушая это Царство Небесное. 이 소망을 가진 사람은 Человек, имеющий такую надежду, 세상의 어떤 고통도 이기고 남을 만한 он 힘을 сможет
제공받는다 그 말이에요. преодолеть вот любые трудности на этой земле, да и Бог подкрепит его. 예수를 믿는 순간 우리에게 오신 성령과의 동행입니다. Потому что мы отныне, с момента веры в Иисуса Христа, мы ходим вместе со Святым Духом. 그때부터 천국의 삶을 사는 거예요. Вот тогда уже живем отныне, да? 이 땅에서부터 жизнью 우리는 천국의 백성으로서 천국의 삶을 사는 겁니다. Царства Небесное. Уже на этой земле мы живем как народ Царства Божьего. 물론 인생 살면서 예수 믿는다고 해서 Ну, конечно, от того, что мы живем в этом мире и уверовали в Иисуса Христа, 실패가 없다는 말 아니에요. не говорится о том, что мы будем избавлены от всех 아픔이 없다는 말도 아니에요. неудач, там, болезней. 고통이 사라진다는 말도 Я не 아니에요. говорю, что исчезнут всякие 그런데 страдания. 그런 고통을 겪으면서도 Но проходя через эти трудности, 예수 страдания, 그리스도께서 함께 하시기 때문에 поскольку Иисус Христос с нами, 예수님 표현대로 생수의 강이 흘러 넘칠 것이다 그 и как Он 말이에요. говорит, что будет течь вот этот поток живой воды, будет 눈물이 поток. 있고 탄식이 있을지라도 Будут слезы, будут воздыхания. 성령이 임재하시기 때문에 Но поскольку Дух Святой пребывает с нами, 세상이 알지 못하는 평안과 기쁨을 가지고 산다는 у нас 얘기예요. будет вот эта радость, этот мир, о котором не знает этот мир. 이건 성경 지식이 아니고 Это не просто знания 그리스도인의 библейские. 실제적인 삶인 거예요. Это практическая жизнь христианина. 이것에 대해서 아십니까? Знаете ли вы об этом? 문제는 그거예요. Вот вопрос-то в этом как раз. 이것에 대해서 참으로 아시는지 Знаете ли вы об этом четко и ясно? 그리고 참으로 이렇게 경험하고 살아가시는지 Живете ли вы это, испытывая на себе? Так. 그렇지 않다면 Если нет, 성경의 이 모든 말씀들이 우리에게 무슨 위로가 되겠냐 그 말이에요. все эти слова Библии, ну каким они могут стать для нас утешением тогда? 그리스도인은 Ведь христианин, 사람들이 알지 못하는 평안함과 기쁨이라는 것이 있습니다. он имеет как раз вот тот мир и радость, о которой люди не ведают, 소망 неверующие. 때문에 온 거예요. Да? 소망으로부터 온 И 거예요. это все исходит от того, что у нас есть надежда. 이것이 그리스도인의 분명한 증거가 될 И 겁니다. это является доказательством того, что это да, это христианин. 고린도후서 8장 한번 2 찾아보세요. Коринфянам 8 глава. Второе послание к Коринфянам, глава 8. Страница 8장. 예, 고린도후서 8장 8 глава, 224. 1절 2절입니다. 1-2 стихи. Читаем. «Уведомляем вас, братья, о благодати Божией, данной церквам македонским, ибо они среди великого испытания скорбями преизобилуют радостью, и глубоко нищета их преизбыточествует богатство их радушия». 자, 마게도냐 교회에게 주신 은혜를 너희가 알기를 원한다 그랬습니다. Павел говорит, что «я уведомляю вас, чтобы вы знали о благодати Божией, данной церквам македонским». 자, 여기 환란의 많은 시련 가운데서 저희 넘치는 기쁨과 Потому что они среди великого испытания скорбями преизобилуют радостью. 이해될 것 같기도 하고 안 될 것 같기도 하고 Вроде бы понятно, и тут непонятно. 어찌됐든 그런데 멋진 말이죠. Но, во всяком случае, замечательные слова. 아름다운 말이죠. Красивые слова, да? Прекрасные 그 다음에 слова. 극한 가난이 저희로 풍성한 затем 연보를 넘치도록 하게 하였다. Глубоко нищета их преизбыточествует богатство их радушия. 극한 가난이 어떻게 풍성한 Ой, как 연보를 это 만들어내요? глубокая нищета может порождать вот это вот богатство радушия, радости. 그런데 멋진 말이죠, 그죠? Но, тем не менее, это прекрасные слова, так ведь? 여러분, 이건 글자로는 절대로 이해 못하는 말이에요. Вы знаете, если буквально читать, мы никогда не поймем смысл. 글자로는 멋져 보이지만 Если читаем буквально, кажется прекрасно, все изложено. 이걸 삶으로 경험해야만 이건 이해가 되는 말인 Но 거예요. нужно пережить это, испытать это в своей жизни, вот тогда мы поймем истинный 이것이 смысл. 그리스도인의 모습입니다. Это и есть облик христианина. 많은 환란의 시련 가운데서도 Находясь среди множества скорбей, великих испытаний, 넘치는 기쁨이 있다. что есть у тебя вот избыточная радость. 사람들은 기쁜 일이 있을 때 기뻐해요. Люди радуются, когда есть радостные события. Так? 사람들은 거기까지밖에 못해요. Люди только до этого доходят. 그런데 그리스도인은 하나님의 자녀는요. Но есть и христиане, они дети Божии. 환란의 많은 시련 가운데서 기뻐해요. Они 기쁨이 могут 있다고요. радоваться, то есть у них есть радость, когда они находятся среди великих испытаний и скорбей. 어떻게 해요? Как это достигается? 소망이 있기 때문에. Потому что есть надежда. 소망으로 말미암아서 이런 평안과 기쁨을 Благодаря 가지는 거예요. надежде они могут иметь эту радость и мир. 극한 가난이 Вот когда глубокая нищета, 아무것도 없다 그 то 말이에요. есть имеется в виду ничего нет. 풍성한 연보를 했다. Допустим, когда приносят изобилие приношений в церковь, 진정한
성도는요, Вот истинный христианин, 아무것도 없을 때 когда у него ничего нет, 주님께 드리고 싶은 욕망이 커져가는 것을 발견하게 될 он 거예요. обнаружит, что хочется, наоборот, еще больше дать, принести Господу. 제가 단순하게 지금 돈 얘기하고 있는 거 아닙니다. Вы не имеете в виду, что я говорю только о деньгах сейчас. Просто о 그리스도인의 деньгах. 삶 모든 걸 제가 얘기하고 Я 있는 거예요. касаюсь всех сторон жизни христианина. 극한 가난, Когда глубокая нищета, 세상에 아무런 소망이 없는 거예요. когда у тебя нет никакой надежды в этом мире, 붙잡을 만한 것이 아무것도 없는 거예요. абсолютно не за что держаться в этом мире. 작은 풀포기 하나도 붙잡을 것이 Вот 없는 даже нет 거예요. вот одной травинки такой, чтобы держаться за нее, 그런데 마음은요, но в душе, тем не менее, 항상 부족함이 없어요. у тебя нет ни в чем недостатка никогда. 풍성해요. Наоборот, изобилие. 자기가 가난하다는 사실을 잊어버려요. Он забывает о том, что он сейчас нищий. 그래서 주님을 위해서 모든 것을 할 수가 И 있어요. поэтому для Господа он может все сделать. 이것은 비밀입니다. 비밀. В этом как раз таинство. 멋진 말이 아니고요. Это не просто красивые слова. 이것은 멋진 삶이에요. Это прекрасная жизнь. 이것은 просто. 아름다운 말이 아니고요. Это не прекрасные слова 아름다운 только. 삶이라고요. Я говорю, что это прекрасная жизнь христианина в этом. 그리스도인에게는 이러한 것들이 밤하늘의 별처럼 드러나고 빛나게 돼 있습니다. И тогда, если это происходит, он будет как христианин, который имеет свет. 무엇이 이것을 가능하게 하느냐? Вот. Благодаря чему это будет возможно ему? 소망이지요. Есть надежда. 이 소망은 어디서 온 거예요? Откуда исходит эта надежда? 강도와 같은 믿음에서 나온 거예요. Вот 강도 такой 같은 веры, 믿음. которая есть, как у этого разбойника. 그래서 Поэтому 우리가 가지고 있는 이 믿음이 무엇인지 какую же веру мы имеем? В чем она заключается? 한 해를 Вот, 보내면서 한번 생각해 보시고 провожая этот год, давайте поразмыслим 제가 об 말씀드린 этом. 대로 이 강도와 자기의 믿음을 하나하나 이렇게 비교를 Вот как 해가면서 я сегодня рассказал в проповеди, сравните также свою веру, вот какая была вера у этого разбойника со 내게 своей 부족한 것이 верой. 무엇인지 Вот какие недостатки у меня? 그리고 내가 더 풍성하게 알아야 되는 것이 무엇인지 И что еще должен в изобилии еще больше познать, вот 그리고 это 주님 понять. 앞에서 또 어떻게 살아야 될 것인지 И опять, как я буду жить перед Господом? 주님이 언제 오실지 모르잖아요. Мы же не знаем, когда придет Господь. 우리는 2020년을 기대하지만 Мы же в ожидании 2020 года сейчас. 2020년이 안 올 수도 있는 거예요. А может этот год и не наступить. 그래서 항상 주님 오신다는 생각 Поэтому 붙잡고 держимся всегда за мысль, что вот-вот Господь 무엇보다도 придет. 자기의 믿음을 굳게 하세요. И 자기의 прежде всего 믿음을. укрепляем свою веру. 자기 믿음에 있어서 확실하지 않으면 Если мы не будем точны в своей вере, 이와 같은 설교 이해 안 될 거예요. то вот такие вот проповеди, как сейчас, вы не поймете, непонятно вам будут. 그래서 우리 중에서 Если среди нас 한 사람도 이루어지지 아니하고 среди нас никто не был утерян перед Господом. 하나님 앞에 서야 Да? 됩니다. Что все мы должны предстать перед Богом потом. 동시에 И в то же время, 하나님 앞에 서는 그 날까지 до дня, когда будем стоять перед 이 Господом, 땅에 사는 동안에도 пока живем на этой земле также, 우리는 하나님의 백성으로서 помните о том, что мы живем как народ Божий, 살아가는 겁니다. мы должны так жить. 그러니까 하나님 백성답게 사는 삶으로 응답하는 게 맞는 거예요. И это верно, что если будем отвечать Господу, да, когда будем жить как народ Божий, 내일 아니고요. и не завтра, 네가 오늘 а когда Он сказал, ныне же 나와 함께 낙원에 있으리라. будешь со мною в раю. 천국의 삶은 내일 시작되는 거 아닙니다. И жизнь Царства Небесного не завтра начинается, 지금부터 시작되는 거. 지금. отныне начинается 구원받는 сейчас. 순간부터. То есть с момента, когда человек 그래서 получает 우리는 спасение. 하나님 나라의 백성으로서 하나님 나라 백성의 삶을 사는 거 이 땅에서. То есть мы живем как народ Божий в царстве, где живет народ Божий. 그런 삶을 살다가 우리가 Живя 주님 만나야 되겠죠. вот так, мы потом встретимся с Господом, да? 예, 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 예, 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь Бог. 저희에게 천국의 소망 가운데 살아갈 수 있는 은혜를 베풀어 주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за Твою великую благодать, что даешь нам жить, уповая на Царство Твое Небесное. 주님 다시 만나는 그날까지 합당한 삶을 살아가도록 주님의 말씀으로 인도하여 Господь, 주시옵소서. именно Словом Твоим Божьим веди нас, чтобы мы жили достойно жизни до дня встречи с Тобою. 특별히 이 교회를 통해서 주님의 역사를
끊임없이 나타내 보여주시옵소서. И особенно, Господь, через эту церковь являй, Господь, Твои бесконечные действия Божии. 이 교회당에 발걸음하는 사람들 주님께로부터 이뤄지지 아니하도록 구원의 은혜를 베풀어 주시옵소서. И благослови, Господь, каждого человека, ступающего в здание этой церкви, чтобы он имел эту благодать спасения, чтобы он не был утрачен перед Тобою. 이 교회를 통해서 하나님을 향한 감사의 찬양이 끊어지지 아니하도록 은혜 베풀어 И дай благодать, 주시옵소서. чтобы через эту церковь не прекращалась хвала и благодарение Тебе. 우리를 구속하시고 부활하신 주 Во 예수님 имя 이름으로 искупившего 기도드립니다. нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘.